사도행전 1장 8절입니다. Деяния святых апостолов, 1 глава, 8 стих. 한 절만 제가 읽겠습니다. Прочтем сначала на корейском. 신약과 구약의 제일 중요한 부분이죠. Это самое важное, то, что написано вообще во всем Ветхом и Новом Завете. 예수님이 마지막으로 말씀하신 언약입니다. Это то слово, которое Иисус сказал напоследок. 오직 성령이 너희에게 마시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라 하시니라. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святый, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее и Самарии, и даже до края земли. 여러분과 함께 한 3번 정도 말씀을 나누겠습니다. И мы сегодня, я буду делиться с вами Словом Божьим на протяжении 3 дней. 저는 전 세계에 있는 전도자들과 함께 전도하고 있는 사람입니다. Я человек, который вместе со всеми проповедующими людьми этого мира несу Евангелие. 지금 현장에 이 많은 일꾼들이 일어나고 있고 또 기다리고 있습니다. И сейчас мы ищем и таких людей, и даже ожидаем работников, которые могли бы нести дело Евангелия на местах действия. 러시아에도 엄청난 일꾼들이 기다리고 있습니다. И даже в России я верю, что есть такие работники. 오늘 여기 앉은 여러분이 한 3번 메시지 듣는 동안에 가장 진실한 시간이 되길 바랍니다. И сидящие здесь на этих местах, которые будут слушать Слово Божье на протяжении 3 дней, я желаю, чтобы могли принять его искренне. 3가지 면에 진실해야 됩니다. И 3 истины мы с вами рассмотрим сегодня. 여러분은 다른 거는 다 거짓말해도 3가지는 거짓말하면 망합니다. 3가지는 거짓말하지 않고 진실해야 됩니다. Вы должны во всех быть искренне, но в 3 вещах, которые сегодня мы будем рассматривать, это будет более искренне. 거기에 대해서 이번 집회에 이야기하겠습니다. И сегодня мы с вами поговорим, даже на всей протяжении этой конференции будем говорить об этих вещах. 여러분이 자다가도 일어났을 때 정말 하나님이 나와 함께 계시는 것이 감사하다. 그렇게 느껴져야 됩니다. Когда вы просыпаетесь от сна, вы должны действительно благодарить Бога за то, что вы имеете возможность сегодня прожить этот день. 다른 사람은 알지 못해도 본인은 압니다. Хотя вы, конечно, другие не знают, но каждый из вас это хорошо знает про себя. 그래서 거기에 대한 얘기를 오늘 좀 해야 되겠습니다. И сегодня мы с вами поговорим об этом. 여러분이 아무리 은혜 받아도 소용없습니다. Как бы мы ни 자기 получали 혼자의 благодати, 시간입니다. это не имеет никакой пользы для других, это лично для себя. 여러분이 아무리 좋은 교회 다녀도 소용없습니다. И какая бы хорошая церковь ни была, которую вы посещаете, это бесполезно. 여러분이 아무리 이 좋은 배경 속에서도 소용이 없습니다. И даже какая бы поддержка у вас ни была, это тоже бесполезно. 정말 여러분 개인이 정말 나는 하나님의 자녀다 감사하다 이게 있어야 됩니다. Вы должны именно лично благодарить Бога за то, что вы являетесь чадами Божьими. 정말 나는 기도 응답하게 되고 너무 감사하다. 그게 있어야 됩니다. И даже не забывать о том, что и благодарить Бога за то, что Он отвечает на ваши молитвы. 아무것도 두려울 거 없다. 그렇게 돼야 됩니다. И также помните всегда о том, что нет ничего того, что я мог бояться. 염려거리가 많이 있어도 염려 없다. Хотя есть много переживаний, но нет забот. 많은 문제들이 다가와도 괜찮다. Хотя множество проблем приходят ко мне, но все равно это ничего. 혹시 여러분 이런 경우가 없습니까? Может быть, с вами случается такое. 뭔가 자다가 눈을 뜨는데 고민이 싹 밀려온 적이 없습니까? Бывают моменты, когда вы пробуждаетесь от сна, и вы начинаете глубоко о чем-то думать. 혹시 여러분이 자다가 눈을 뜨는데 뭔가 막 굉장히 편하지 않은 그런 때가 없습니까? Или бывают ли моменты, когда вы открываете глаза и как-то беспокойно? 그게 계속된다면 여러분은 아무것도 할 수 없습니다. Если это постоянно, у нас такое состояние, то, конечно, над этим нужно подумать. 여러분이 자다가 눈을 떴을 때 Когда вы открываете глаза, 정말 하나님께 감사하다. 그게 вы действительно 느껴져야 됩니다. должны благодарить Бог. Благодарю тебя. 그게 안 되지면은 막강했던 러시아가 공산주의에게 지게 된 것입니다. Если нет будет такого, то что такое же состояние, как была Россия раньше в коммунистическом строе. 예능, 체능, 모든 문화에 가장 뛰어났던 러시아가 Россия, которая преуспевала во всех именно сферах, и в культуре, и во всех остальных действиях, она будет иметь поражение. 여지없이 공산주의라는 사단이
러시아를 밟은 것입니다. И сатана, который именно заставил Россию привести к коммунистическому строю, он будет дальше действовать. 러시아는 다시 일어나야 됩니다. Но России нужно встать вновь. 이제는 세계 복음화 하면서 일어나야 됩니다. И теперь Россия должна встать для всемирного благовестия. 그러면 이 답을 빨리 내야 됩니다. И необходимо, чтобы мы вначале могли приобрести этот ответ. 여러분 자신이 중요합니다. Лично каждый из вас очень важен. 나가 중요하다 그 말이에요. Такой же человек, как и я. 내 중심으로 돼야 된단 말이 아닙니다. 내가 정말 하나님의 축복을 받고 있는가. Не я должен быть именно в центре, но Господь должен излить на меня свое благословение. 나는 정말 하나님의 자녀 맞는가? Действительно ли я являюсь чадом Божьим? 정말 나는 하나님 안에서 행복한가? Действительно ли я имею счастье в Боге? 이게 되어야 됩니다. Вот это, над этим вы должны подумать. 여러분 이게 안 되지만 아무리 좋은 게 있어도 여러분께 안 됩니다. Если нет у вас этой уверенности, то что бы хорошее ни было, у вас ничего не получится. 반대로 여러분이 이게 되진다고 하면 아무리 안 좋은 환경에서도 괜찮습니다. То есть, напротив, если у вас будет уверенность лично в самом себе, то в обстоятельствах любых вы можете иметь победу. 여러분이 자다가 생각해도 너무 기쁘다 그렇게 되지 않습니까? Или у вас есть такие переживания радости, когда вы пробуждаетесь ото сна. 그렇다면 아직은 아닙니다. Если не так, то, конечно, не настало еще время. 순간순간 생각할 때마다 이야 내가 어쩌다 이런 축복을 받는가 그렇게 느끼지지 않습니까? Порой, наверняка, каждый из вас именно задумывается, получаю ли я Божье благословение. 가만 여러분이 길 가다가도 굉장히 기분 좋은 일이 생기면 막 힘이 나고 그렇지 않습니까? Или идете по дороге, и у вас вспоминаете какое-то приятное дело, и возникает поток новой силы. 여러분이 순간순간 기도할 때마다 너무나 큰 힘이 솟아나고 응답하고 그게 되지 않습니까? Или если у вас такие переживания, когда во время молитвы вы молитесь и приобретаете источник новой силы. 그게 중요합니다. Вот это важно. 이게 되어지면 내일 낮에는 여러분이 진짜 축복받는 세계를 정복하는 조직을 생각해 Если 보겠습니다. будет у вас это благословение и уверенность, то с завтрашнего дня вы будете иметь благословение для всемирного благовестия. 내일 저녁에는 여러분이 정말 미래 준비해야 됩니다. А завтра вечером решатся проблемы вашего будущего. 러시아는 엄청난 지금 미래가 다가오고 있습니다. И Россия сейчас имеет все перспективы и возможности на будущее. 여기에 눈을 뜨지 못하면 큰일 나는 것입니다. И если человек не сможет на это глаза открыть, то случится беда. 지구 위에서 지금 가장 급하게 변할 수 있는 나라가 러시아입니다. И во всей вселенной сейчас быстро может измениться только Россия. 그러면 가장 좋을 수도 있고 가장 안 좋을 수도 있다 그 말입니다. Это значит, что может быть измениться негативное, может измениться позитивные стороны. 그런 양쪽 기로에서 오늘 모였습니다. И вот на таком положении сейчас стоит Россия. 그때 다락방 전도 훈련이라고 하는 이 단체에 많은 사람들이 지금 손을 잡고 전도하기 시작했습니다. И многие сейчас начали вести это движение горницы и вместе сотрудничать с этим делом. 제가 작년에 이 자리에 여기 와봤습니다. И в прошлом году я посетил этот город. 제가 깜짝 놀랐습니다. Я был испуган. 작년하고 올해하고 분위기가 너무 다르다는 걸 알았습니다. Атмосфера прошлого года и нынешнего очень отличается. 굉장히 발전돼 간다는 걸 알았습니다. Я увидел, что есть развитие в городе. 그럼 눈에 안 보이게 많은 변화가 있을 겁니다. И есть те изменения, которые незаметны глазами. 지금 전 세계가 러시아를 노려보고 있습니다. И сейчас весь этот мир смотрит на Россию. 전 마약 단체가 러시아를 노려보고 있습니다. И сейчас все именно наркоманы и наркозависимые люди смотрят и взирают на Россию. 지금 전 세계 깡패 조직이 러시아를 공격하고 있습니다. И даже все то, что атакуют именно на Россию, мы можем увидеть со стороны именно людей, которые занимаются негативными делами. 지금 전 세계 상인이 러시아를 목표하고 있습니다. И мы знаем, что Россия сейчас стоит и на центре всего того, что может принести благополучие этой страны. 여러분 금연하는 줄 알겠습니다만 많은 무서운 조직들이 러시아로 지금 들어오고 있습니다. И мы знаем, что много чего положительного входит в Россию. 여러분에게 이 힘이 없으면 아무것도 못합니다. Но если у нас нет силы лично в самом себе, то ничего другого не получится. 여러분이 어떤 문제가 있어도 기도만 하면은 응답받는 방법이 있습니다. Есть именно тот способ, как мы можем получить ответ на молитву. Это через молитву. 하나님은 분명히 살아계신데 내가 만날 수가 없습니다. Бог, Он действительно живой, но я сам не могу с Ним встретиться. 하나님은 분명히 계시는데 내 눈에 보이지 않습니다. Бог, Он действительно существует, но я не вижу Его своими глазами. 혹시 이 중에서 하나님 본 사람이 있으면 그 사람은 일단 병자입니다. Человек, который есть среди нас, который видел Бога, в какой-то мере он немножко ненормальный. 보이지 않아요.
Его не видно. 아, 나 어제 하나님 봤다. 그 사람은 불건전 신비주의입니다. Может, человек, который может сказать, что я вчера видел Бога, то он человек, занимающий мистицизмом. 그 사람이 보고는 하나님이 아니고 사단입니다. Этот человек наверняка не видел Бога, но видел сатану. 하나님 우리 눈에 안 보입니다. Бога не видим мы своими глазами. 분명히 있는데 알 수가 없습니다. Он существует на самом деле, но мы его не можем увидеть. 하나님의 축복을 받아야 되는데 Мы должны 받을 길이 получить 없습니다. Божье благословение, но нет пути к этому благословению. 내가 하나님께로 나가고 싶은데 나갈 수가 없습니다. Я хочу прийти к Богу, но не могу прийти сам. 우리 집에 임하는 저주가 분명히 하나님 축복하면 되는데 방법을 모릅니다. Если у нас дома есть проклятие, то нужно Божье благословение, но как их получить? 러시아에 임하는 저주를 막을 길이 있는데 방법을 모른다. Есть путь для того, чтобы Россия могла бы избавиться от проклятия, но какой же этот путь? 만약 하나님이 여러분과 함께 하신다면 되지 않겠습니까? Если Бог вместе с вами, то неужели это не получится? 근데 그 방법을 모른단 말이에요. Но не знают люди способа. 요한복음 14장 14절입니다. От Иоанна 14 глава 14 стих. 내 이름으로 무엇이든지 구하면 그렇습니다. Говорится, чего не попросите во имя Мое. 여러분이 그리스도라는 단어를 정말 알면 사단의 세력이 무너져 버린 것입니다. Если вы знаете слово Христос, то силы сатаны, они обязательно рушатся. 여러분이 그리스도라는 비밀을 알고 예수 이름으로 기도하게 되면 하늘 군대들이 동원되는 것입니다. Если вы знаете тайну Христа и молитесь во имя Иисуса, то ангелы небесные будут приходить в движение. 흑암 세력 꺾여버립니다. И злые силы тьмы будут сокрушаться. 그러면 가만히 있으면 응답은 계속합니다. И тогда будет приходить к вам ответ. 어느 날 선교사님들이 И однажды миссионеры, 깜짝 놀라는 응답이 올 것입니다. они получили такой удивительный ответ. 그게 계속 올 겁니다. И это постоянно будет. 어느 날 이번 러시아 사람들이 깜짝 놀라는 축복을 보게 될 것입니다. Будет благословение, от которого будут удивляться сами россияне. 야, 이 그리스도의 비밀을 알게 될 것입니다. Потому что они узнают тайну Христа. 그러면 틀림없이 응답받습니다. Обязательно будет ответ. 그래서 여러분들이 이 비밀을 알면 뭐든지 할 수 있습니다. Если мы знаем эту тайну, то все возможно нам. 두 번째입니다. Во-вторых, 요한복음 15장 7절입니다. от Иоанна 15 глава 7 стих. 하나님의 말씀의 원리하고 맞아집니다. 그러면 틀림없이 응답받습니다. Если мы, соответственно Слову Божьему, направляемся, то обязательно будет ответ. 여러분이 이게 필요합니까? Вам разве нужна вот эта вещь? 그리스도 이름으로 기도하면 됩니다. Достаточно молиться только во имя Иисуса Христа. 말씀하고 맞으면 됩니다. Достаточно, чтобы ваше направление соответствовало Слову Божьему. 반드시 하나님의 말씀은 성취되고 있습니다. Слово Божье обязательно совершится. 하나님은 공산주의와 러시아가 어려움 올 것도 예언됐습니다. Бог, несмотря на то, что был здесь коммунизм в России, Он, несмотря на это, все равно дал Евангелие на эту землю. 예, 이런 북방에서 회복되는 것도 예언되어 있습니다. И также мы видим, какое освобождение получила эта земля. 그래서 우리 말씀 따라 움직이면 틀림없습니다. Если мы идем по движению Слова, то не будет никаких препятствий. 단 조건이 하나 있습니다. Но есть одно условие. 여러분이 지금도 신경 쓸 건 하나밖에 없습니다. Сейчас наше внимание должно сосредоточиться только на одном. 요한일서 5장 14절 하나님의 뜻인가 아닌가 그거 알면 기도하면 무엇이든지 응답받게 되어 있습니다. От Иоанна 5:14, если мы знаем, что является воля Бога, чего не попросим, то все получим. 꼭 놓치지 말아야 됩니다. Это то, что мы должны крепко держаться. 요한일서 3장 22절입니다. От 1 Иоанна 3 глава 22 стих. 여러분 쓸데없는 일에 싸우고 쓸데없는 일에 시간 보냅니다. Мы не должны попросту терять время на ссоры и на какие-то развлечения. 여러분은 교회 안에 쓸데없이 교인끼리 갈등이 있습니다. И из-за того, что люди приходят попросту в церковь, и там они имеют конфликты. 아무 쓸모없는 일입니다. Это все бесполезно. 그것만 이겨버리면 응답받는다. Если вы именно не будете идти по этому движению, то у вас будет успех. 이 네 개는 보면 무엇이든지 응답받는다고 되어 있습니다. Если посмотреть на эти 4 пункта, то можно сделать вывод, что во всем мы будем иметь ответ. 성경의 예수님의 말씀 가운데 무엇이든지 응답될 것이라 하는 기록이 여기 있습니다. И в Библии Иисус говорит в Слове Божьем, что чего не попросите, то будет вам отвечено. 그래서 여러분이 오늘 남 말고 나 자신을 빨리 정리해야 되겠습니다. И потому сегодня не смотрите на другого, но анализируйте самого себя. 상대방이 아무리 잘못돼도 내가 응답받고 있으면 괜찮습니다. Какую бы ошибку ни совершил ваш собеседник, достаточно, чтобы я не колебался в этом. 그러니까 그게 안 되니까 자꾸 사랑 대신에 싸움을 하는 것입니다. И так как нет этого, то люди начинают ссориться друг с другом. 그게 안 되지니까 하나님의 뜻 발견 대신에 자꾸 내 뜻대로 하려고 하는 И 것입니다. так как нет этого, то человек ищет своей воли вместо воли Бога. 틀림없이 기도 응답받습니다. Но мы знаем, что молитва обязательно получит ответ. 만약에 이게 필요합니까? Если вам нужна эта вещь, 틀림없이 응답받는 길이 있습니다. обязательно есть путь, как можно получить ответ. 여기에 그리스도의 비밀이 전개되면 됩니다. Необходимо, чтобы здесь, на этой вещи, было бы тайна Христа. 여기에 하나님의 말씀의 시간표가 적용되면 됩니다. Необходимо, чтобы применилось бы расписание Слова Божьего на этой вещи. 이것을 움직여야 될 하나님의 뜻을 발견하면 됩니다. Необходимо
осознать волю Бога, которая могло бы двигать этим. 정말 시기, 분쟁, 싸움 이런 불필요한 불신앙 다 내버려버리면 응답하게 돼 있습니다. И если вы отбросите все переживания и заботы, и даже зависть, то все получится. 기도 응답이 안 되는 사람은 4개 중 하나에 얻어 걸립니다. Человек, который не имеет ответа на молитвы, он имеет проблемы в одном каком-то пункте. 그래서 그렇습니다. Из-за этого происходит так. 오늘 여러분 생애 최고의 축복을 받으시길 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня самое лучшее благословение в вашей жизни вы могли приобрести здесь. 오늘 적은 숫자가 모였지만 러시아 전역에 흑암설이 꺾이길 바랍니다. Хотя здесь малое количество людей, но я верю, что через это будут сокрушаться силы сатаны в России. 여러분 때문에 러시아 전역에 성령의 바람이 불기를 바랍니다. Из-за вас я желаю, чтобы Дух, именно Святой, и Его ветер мог бы подунуть в России. 여러분 때문에 러시아 전역에 지금 하늘 군대들이 동원되길 바랍니다. Я желаю, чтобы ради каждого из вас здесь в России могли быть посланы ангелы небесные. 그러면 끝입니다. Тогда придет конец. 그럼 내일 되면 또 응답합니다. Тогда завтра тоже будет ответ. 또 있으면 또 응답합니다. Тогда через некоторое время тоже придет ответ. 그냥 계속 기도하면 또 응답합니다. Если постоянно будете молиться, то постоянно будет ответ. 아마 저는 확신합니다만 우리 임성교사님하고 몇몇 선교사님들이요 러시아 기독교에서 없는 응답받게 될 것입니다. Я верю, что пастор Лим и даже другие миссионеры получают ответы, которые не могут получить люди другой церкви. 한번 두고 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы могли смотреть и вперед, и даже назад. 될 이유가 있습니다. Есть причина, почему это будет. 지금 세계에 지금 흩어져 있는 선교사들 중에서요. 지금 우리 러시아 선교사님들 중에서 이분들이 아주 지금 세계 복음할 수 있는 준비가 되어 있는 분들. И среди всех миссионеров, которые рассеяны по лицу земли, эти миссионеры, находящиеся здесь, подготовлены для благовестия. 지금 우리 다락방하는 교회 가운데 세계 교회 중에서 아주 열심히 있는 강수로 교회가 지금 이 지역을 향해서 기도하고 있습니다. И даже церковь Консоро, которая занимается тоже движением горницы, усердно молится за эту конференцию. 지금은요 우리 다락방 본부에서 러시아 지역을 향해서 굉장한 방향을 틀라고 합니다. И даже сейчас в Центре Благовестия в Пусане тоже очень молятся за того, что Россия тоже имела бы это направление. 지금 우리가 말은 많이 하지 않겠습니다만은 굉장한 기도를 하고 있습니다. Мы не будем много говорить, но факт в том, что сейчас идет молитва за эту местность. 정치, 경제 모든 분야를 이쪽으로요. 우리 방향을 잡으려고 합니다. Чтобы направление всего этого мира было направлено на политику и экономику этой страны. 지금 러시아의 시간표가 그렇습니다. И сейчас расписание России наступило. 미국은 세계 복음화 차원에서 중요합니다. Америка, она очень важна для того, чтобы нести всемирное благовестие. 그러나 지금 러시아는 갈림길을 섰습니다. Но Россия сейчас более необходима. 러시아의 제2의 위기가 오느냐 아니면 살아나느냐. И либо сейчас Россия находится на грани смерти, либо находится сейчас на грани успеха. 여러분이 기도 응답한다면 Если вы только будете получать ответы на молитвы, 간단합니다. то это будет легко и просто. 그런데 지금 러시아에 문제되는 게 몇 개 있습니다. Есть несколько вещей, которые мы должны опасаться в России. 우리는 기도의 힘을 가지고 없애버려야 될 것입니다. Мы должны иметь силу молитвы и опровергать эти дела. 첫째입니다. Во-первых, 현장에 보면 하나님의 비밀이 없습니다. если посмотреть на место действия, то нет людей, которые бы могли бы иметь тайну Божью. 러시아의 교인들도 많이 있는데 현장에 하나님의 비밀이 전혀 없는 것입니다. Есть много верующих в России, но мало тех, которые идут на место действия и имеют тайну Божью. 이걸 바꿔야 됩니다. Вот на это нужно обратить внимание. 여기 있는 여러분이 바꿀 것입니다. Вы должны посмотреть, сидящие здесь, на этих местах. 12명만 있어도 됩니다. Можно посмотреть это на несколько раз. 예수님이 12명 가지고 뒤집습니다. И Иисус, Он с 12 провернул весь этот мир. 5명 가져도 됩니다. Можно даже, чтобы было даже 5. 사도행전 13장 1절에 바울은 5명 가지고 뒤집었습니다. Мы знаем в 16 главе Деяния, что у апостола Павла было 5. 지금 가장 큰 문제는 러시아의 현장에 하나님이 전혀 없는 것처럼 된 것입니다. Самая большая проблема в России это то, что на местах действия нет Божьей тайны. 지금 러시아는 공산주의가 무너지고 난 뒤에 대책이 없습니다. И сейчас мы можем увидеть, что нет никакой поддержки после разрушения коммунистического строя в России. 정치 대책은 있는데 정신적인 대책이 없다. Есть политические именно поддержки в этой России, но нет именно основных. 바로 지금이 위험한 때입니다. И это очень опасно. 그리고 러시아는 굉장한 문화를 갖고 있는 나라입니다. И также Россия имеет всесторонние развитые стороны в культуре. 러시아가 다시 일어난다고 하면은 굉장한 역사가 날 것입니다. Иными словами, если Россия изменится, то будет действие Бога. 그런데 영적 문제가 지금 너무 많습니다. Но очень много, во многих местах еще существует духовная проблема. 대책이 없습니다. Нет поддержки. 앞으로 조금 더 있으면 러시아에는 4가지 큰 문제가 올 것입니다.
И если пройдет некоторое время, то в России будут самые 4 большие проблемы. 마약입니다. Это проблема наркотиков. 무시무시하게 들어올 것입니다. Это будет идти интенсивно. 전 나라를 마약으로 망칠 가능성도 있습니다. Это страна, которая будет иметь поражение из-за наркотиков. 지금 세계 마약 조직이 러시아를 지금 목표했습니다. И сейчас организация по реабилитации наркомании, она находится в России. 그러니까 여러분들이 지금 기도해야 됩니다. И потому каждый из вас должен поддерживать в молитве. 간단한 것은 이거는 사단의 전략이기 때문에 기도하면 간단합니다. Это очень легко и просто, потому что это стратегия сатаны, и нужно сокрушить ее. 그 다음에 지금 러시아에 제일 두 번째로 올 것이 Это же вторая глобальная проблема России. 이 음란과 매춘입니다. Это проблема, которая сейчас возникает на данный момент. 급속도로 들어올 것입니다. Она идет сейчас быстрее всего. 이제는 막 전 아이들까지 번져 들어갈 것입니다. Эта проблема возникает даже и у маленьких детей. 세 번째 오는 것이 폭력입니다. И также третья проблема – это проблема распутства. 말하자면 타락과 범죄입니다. То есть проблема падения. 네 번째 오는 것입니다. И четвертая проблема 정신병입니다. – это психические расстройства людей. 이런 걸 하다가 내니까 정신병자들이 굉장히 많이 일어나게 될 것입니다. И очень много людей развиваются в этой болезни, психической болезни и расстройстве. 이미 이 네 가지 문제는 대학 쪽으로도 파고들었습니다. И эти проблемы даже сейчас находятся в высших учебных заведениях. 걷잡을 수가 없습니다. Они находятся и развиваются. 여러분이 기도 응답 받는다면 가능합니다. Если вы получите ответы на молитвы, это очень легко решить. 오늘 주 예수 이름으로 러시아에 있는 흑암 세력, 이 네 가지를 장악하고 있는 흑암 세력이 오늘 저녁에 완전히 무너지게 되길 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня во имя Иисуса вот эти все силы тьмы могли бы рухнуться сегодня. 문제는 여러분과 납니다. Проблема зависит от меня и вас. 이건 아무 힘이 없습니다. Нет никакой силы в этих проблем. 이거는 사단의 세력이기 때문에 금방 꺾어볼 수 있습니다. Потому что они являются силами тьмы, и мы можем их разрушить. 그런데 문제는 이게 문제가 아니고 더 큰 문제는 교회입니다. Но большая проблема сейчас находится в церкви. 그래서 우리가 지금 모였습니다. И потому мы сегодня собрались. 지금 교회가 힘이 없습니다. Сейчас обессилена церковь. 교회는 이겨야 되는데 힘이 없습니다. Церковь должна иметь победу, но наоборот обессилена. 예수님 말씀하시기를 오직 성령이 너에게 마시면 권능을 받고 있는데 우리는 힘이 Но 없습니다. Иисус говорит, когда сойдет на вас Дух Святой, вы получите силу. На самом деле этой силы нет. 러시아는 큰 위기가 들어오고 있는데 러시아 교회는 힘이 없다면서요. Кризис находится в России, но церковь в России им не имеет силы. 그러면 이상한 거 아닙니까? Тогда это очень странно. 이걸 바꿔야 되겠습니다. Нужно измениться. 이걸 반드시 뒤집어야 되겠습니다. Это обязательно нужно перевернуть. 그래서 여러분들이 오늘 이 언약만 붙잡으면 여러분에게 이제 응답 계속 올 것입니다. Если вы сегодня будете держаться за это предавание, то постоянно у вас будут ответы. 여기 지금 우리 선교사님들 앞에 응답 계속 오는 걸 보게 될 것입니다. И вы будете увидеть, что у миссионеров ваших тоже будут постоянные ответы. 지금 우리 다락방은 엄청난 응답을 받을 문 앞에 지금 와 있습니다. И сейчас горница и движение горницы находятся на таком положении, что получают очень много ответов. 지금 세계 정치인들, 경제인들, 중요한 분들이 연결이 돼가지고 지금 문이 지금 열릴 때 말 때 지금 하고 있는 순간입니다. И это время, когда открываются двери и приходят люди, которые занимаются политикой и экономикой той или иной страны. 세계에 많은 신실한 분들이 지금 일어나서 지금 손을 잡고 있는 순간입니다. И это время, когда идет сотрудничество между теми людьми, которые имеют высокий пост в том или ином государстве. 그런 중에 러시아는 너무 지금 위험한 중인 것입니다. Среди всего этого мы можем увидеть, что какое опасное состояние в России. 이때 여기 온 팀 사역자들과 강수로 교회와 여러분 교회들이 러시아를 선택했다는 것은 성령의 인도를 받았습니다. И вы получили именно руководство Святого Духа, что приехали сюда те, которые несли командное служение, и церковь Консора, и также каждый из нас. 이런 이유로 굉장히 중요합니다. И это очень важно. 그런데 이 베제르부르 여기 살아버리면 15공화국 다 연결됩니다. Если вы являетесь жителем Петербурга, то вы можете решить проблемы 15 стран бывшего Союза. 여기서 증거를 놔버리면 이 러시아 전역으로 역사하는 것입니다. Если здесь будет свидетельство, то во всей России будет Божье действие. 그러면 금방 유럽으로 연결됩니다. И тогда вы можете увидеть, как быстрее произойдет это Евангелие. 여기서 독일은 2시간밖에 안 됩니다. Мы знаем, что Германия отсюда находится в 2 часах. 제가 어제 독일에서 잤습니다. 프랑크푸르트에서 잤어요. И вчера я приземлился в Германии, в Франкфурте. 제가 일부러 좀 시내를 나가보자고 했습니다. Я специально выехал в город. 난 그런 걸 처음 봤습니다. Впервые увидел это. 옹기종기 사람들이 모였는데 이 처녀 아이 하나가 이 마약 주사기를 나 목에 직접 찌르는 걸 봤어요.
Я видел множество людей, которые собрались возле одного ребенка, который кололся. 길에 서서요. 그냥 이 팔에 찔러가지고는 이제 안 되니까 중요한 이 핏줄 사이로 바로 찔러 넣는다는 것입니다. Я видел, что это было прям на дороге. Так как не было вены уже на руках, он начал вести вену, которая находилась на шее. 그런 사람들이 시내에 모여 있었습니다. И люди смотрели на это зрелище. 경찰이 안 잡아간대요. Но милиция не забирала этих людей. 왜냐하면 너무 심하니까 대책이 없대요. Почему? Потому что очень серьезно развита эта проблема, и никто не вправе решить ее. 차라리 그냥 주사기를 똑같은 걸 쓰면 문제가 더 생기니까 새 거 갖다 주고 그런대요. Лучше всего они дают эти уколы для того, чтобы не распространялась дальше болезнь. 잠깐 봤는데 그 시내로요. 막 젊은이들이 우왕좌왕해서 막 얼굴 살 하나도 없이. Я наблюдал это за некоторое время и видел, как множество людей собиралось возле этого зрелища. 눈빛은 보니까 완전히 갔어요. И когда я посмотрел на взгляды их, то, конечно, они выглядели ужасным. 그러니까 머리를 빗을 리가 있습니까? 머리도 막 헝클어 그냥. И волосы их были, конечно, безобразными. 제대로 먹지 못해가지고 살 다 빠져버렸어요. Эти люди, конечно, не могли питаться нормально, и потому они исхудали. 그냥 뭐 옷 그런 거 전부 그냥 거지 같아요. А одежды их выглядели одежды нищего человека. 이러고 막 헤매는 것입니다. И эти люди так блуждают. 그게 독일입니다. Вот это в Германии. 여러분하고 2시간 거리요. Это место, которое находится 2 часа от вас. 지금 러시아가 살면 유럽도 살립니다. И Россия тоже находится, может, в таком-то же положении. 만약 유럽에 산다 해보세요. Предположим, что это действительно так. 이거는 전 세계로 영향이 가게 되는 것입니다. Это будет опасность находиться во всем этом мире. 근데 이게 하나도 어렵지 않습니다. Но это не так трудно сокрушить. 여러분이 힘만 얻으면 돼요. Достаточно, чтобы каждый из нас приобрел силы. 그러나 지구는 정말로 희망이 있습니다. Но есть надежда на это одно. 러시아는 희망이 있습니다. И на России есть надежда. 이걸 깨달은 여러분이 있기 때문에 Потому что есть люди, которые осознают. 여러분이 가는 곳마다 그리스도의 비밀만 깨달으면 창세기 3장이 무너져 버린 것이다. Если на каждое место вы идете с пониманием именно тайны Христа, то на всяком месте будет разрушение 3 главы Бытия. 하나님의 말씀을 잘 쳐다보면 시간표가 보이는 것입니다. И если вы именно идете по направлению Слова Божьего, то вы можете увидеть Божье расписание. 늘 하나님의 뜻이 뭔가만 생각하면 성령의 눈을 받습니다. Если вы будете постоянно думать, что является волей Бога, то вы будете получать руководство Святого Духа. 여러분이 구질구질한 내부 갈등에만 시간 안 뺏기면 큰 축복 받습니다. И если вы не будете время тратить на пустые дела, то вы получите Божье благословение. 날마다 선교사들끼리 싸우고 교인끼리 싸우고 동료끼리 싸우고 막 이래. Ежедневно происходят эти ссоры не только в церквах, но также между отношениями человека. 그래 축복을 다 뺏겨버린 거죠. Из-за этого человек утрачивает все свои 그래 благословения. 22절에 그것만 하면요 뭐든지 응답 주겠다고 했습니다. Но как написано в 22 стихе, чего не попросите, то все получите. 우리는 어마어마한 기도의 힘을 갖고 있습니다. Мы приобрели великую силу для молитвы. 지금 교회가 힘이 없기 때문에 세상은 점점 이래 됩니다, 여러분. Так как церковь сейчас обессилена, и потому она имеет поражение в этом мире. 지금 정치인과 경제인들은 모르는 게 있습니다. 영적인 이런 문제를 모르기 때문에 자꾸 지구는 멸망받는 것입니다. И так как люди, занимающиеся политикой и экономикой, не знают о духовных вещах, и потому страны имеют поражение. 정치인 책임이 아닙니다. И я не являюсь человеком, занимающимся политикой. 교회 책임이요. Но это ответственность церкви. 교회가 이길 수 있는데 힘이 없지 않습니까? Потому что церковь не имеет сил для того, чтобы одержать победу. 지금 성도님들은 굉장히 방황하고 있습니다. Верующие на данный момент блуждают. 아무 힘도 없고 방황하고 있습니다. У них нет никакой силы, и они находятся в блуждении. 이게 지금 말이 되겠습니까? Разве можно это допустить? 다른 사람이 여러분을 봤을 때 야, 예수 믿는 사람이 멋있구나 하는 걸 느끼게 만들어야 됩니다. И мы должны быть такими людьми, которые, люди, смотря на нас, должны сказать, действительно, это человек, верующий в Иисуса. 이 사람이 보니까 정말로 복을 받구나. 예수 믿이 그렇구나. 느끼셔야 됩니다. Чтобы человек наш, собеседник наш мог чувствовать, что он действительно верующий и получивший спасение. 여러분을 1년, 2년 사귄 사람이 이야 하나님의 자녀 이런 축복을 받구나. Чтобы человек, с которым вы дружили 1 или 2 года, мог понять, что вы получили Божье благословение. 그런데 성도들이 이게 지금 안 되는 거예요. Но верующий на данный момент не имеет никакой силы, имеет поражение. 그러니까 다른 사람들이 뭐 그 정도가 아니고 이 성도님들이 여기 방황하다 보니까 같이 멸망받는 И 것이죠. так как сами верующие блуждают, и люди этого мира, они вместе идут в это заблуждение. 이게 문제 중 문제입니다. Вот это сейчас является проблемой всемирной. 그러니까 성도님들이 뭘 못 받는가 하면은 기도 응답에 지금 실패하고 있는 것입니다. И на данный момент люди верующие, они не имеют поражения, они имеют поражение в успехе на молитву. 여러분 오늘 꼭 이거 해결해야 됩니다. Но сегодня я желаю, чтобы каждый из вас получил решение. 그러면 여러분은 어떤 문제가 와도 괜찮습니다. Тогда какая бы проблема ни пришла, то вам это не будет грозить. 여러분의 문제가 뭡니까? Что является вашей проблемой?
하나님은 하실 수 있습니다. Бог может ее решить. 저는 전 세계를 이렇게 돌면서 집회를 계속합니다. Я объезжаю весь мир, и я провожу конференции. 나라마다 가보면 느끼는 게 있습니다. В каждой стране я чувствую что-то особенное. 미국에는 너무너무 많은 조직과 지식이 많아요. В Америке эта страна очень развита, и много организаций, много человек, людей, имеющих знания. 그것 때문에 말씀이 들어가질 않아요. И из-за этого эти люди не стремятся к слушанию Слова Божьего. 그래서 지금 우리 이제 다락방이 전도 운동 한 몇 년 하고부터 지금 영혼들이 이제 조금씩 일어나기 시작합니다. Но сейчас из-за движения горницы там встают несколько работников. 그러니 뭐 다락방이라기보다도 예수 바로 믿는 사람이 들어가서 일하기 시작한 것입니다. И там именно входят в это движение горницы люди, которые знают правильно и веруют в Иисуса. 제가 또 일본을 가봤습니다. И также я был в Японии. 또 굉장히 일본은 또 특징이 있어요. И также есть некоторые особенности у японского народа. 그냥 뭘 막 따져요 자꾸. Они все время к чему-то придираются. 그 너무 따지다 보니까 쓸데없는 거 따지다가 시간 다 보내버려요. И из-за этого они много тратят время, потому что придираются ненужному. 그것이 일본이에요 지금. Вот это Япония. 저는 이게 러시아 올 때마다 느끼는 게 있습니다. И каждый раз, когда приезжаю в Россию, я чувствую. 러시아 사람들은 십자가도 많이 달고 있어요. Я видел, что многие, именно русские, они носили на себе крест. 근데 교회 가냐 물으게 가나 그랬어요. Он спрашивает у него, вы ходите в церковь? Он говорит, да. 러시아 사람들이 얼마나 미인입니까, 그죠? И насколько русский народ в этом отношении является просто красивым. 남자들도 그렇고 여자들도 참 잘생기지 않습니까? Не только мужчины, но также девушки являются красивыми. 그 나는 아무리 자세히 이 사람이 믿는 사람인지 안 믿는 사람인지 분간을 못 하겠어요. Но какой бы красивый ни был, я не могу различить, верующий ли он или неверующий. 그게 러시아의 특징이요. Вот это особенность России. 믿는지 안 믿는지 알 수 없어요. Я сомневаюсь, верует ли он или не верует. 그리고 설교 듣는데 보면 자는지 은혜를 받는지 알 수가 없어요. И даже сейчас, здесь посмотреть, не знаю, слушает ли он или спит сейчас. 그게 러시아의 특징이요. Вот это особенность России. 우리는 성격이 좀 확실하거든요. Из этого мы должны правильно и твердо 뭐, верить, то, что написано в Библии. 예스다, 노다 이렇게 분명합니다 우리는. Мы должны конкретно различать, мы или да, или нет. 근데 러시아 사람들 알 수가 없어요. Но в России, в русском народе я почему-то этого не замечаю. 나 올 때마다 느낍니다. Каждый раз, когда приезжаю, я чувствую это. 잘 믿는 건지 잘못 믿는 건지 분간이 안 돼요. Не могу различить, он хорошо верует или нет. 왜냐, 그거 뭐 미남 얼굴로 가만 앉아있는데 알 수가 있습니까, 도대체. Человек сидит, как будто вообще бесчувствен, и я не могу осознать. 제가 일본을 갔댔습니다. Когда я был в Японии, 설교를 한참 하는데 일본 사람들 설교를 자세히 듣더라고요. очень люди тщательно смотрели, значит, на Библию. 예수 그리스도 구주로 영접해서 일어나 보라니까 И я сказала, что станьте те, которые хотят принять Иисуса своим Спасителем. 한 명도 안 일어나요. Никто не стал. 그래서 나 충격받고 그냥 마치고 들어왔습니다. Я от этого получил шок и закончил эту конференцию. 목사님 보고 물어봤습니다. И я спросил у пастора местного. 예수 영접하자는데 왜 한 명도 안 일어나냐고 물어봤습니다. Я спросил, неужели никто не стал, чтобы принять Иисуса? 그랬더니 목사님이 아주 놀라운 대답을 했습니다. И тогда пастор ответил что-то удивительное. 예수 다 믿으니까 안 일어난다. Так как все верующие в Иисуса. 그러냐고 그랬습니다. Я спросил, 다 잘 믿는데만 나 일어날 것이냐고 그랬습니다. Он говорит, ну все хорошо верующие, зачем вставать еще? 제가 저 kirgizistan에 집회를 갔댔습니다. Когда я был в Киргизстане на конференции, 메시지를 했습니다. когда я передавал месседи, 예수 그리스도 구주로 영접해서 일어나라고 했습니다. я сказал, кто хочет принять Иисуса, встаньте с ваших мест. 전부 다 일어났습니다. Все встали. 어떤 사람 자고 있는데 깨워가지고 이러시라고. Некоторые спали, но ближние разбудили и говорят, давай вставай. 예수 영접했습니다. И так они приняли Иисуса. 어떤 사람은 30번째 한다고 합니다. А некоторые, они, конечно, находились в таком состоянии. 이게 러시아구나 하십니다. Сюда приехал, я подумал, вот такая Россия. 도대체 내가 알 수가 없어요. Я не могу различить, 잘 믿는지 잘못 믿는지 구분이 안 усердно 돼요. он верующий или не так усердно. 도저히 얼굴 봐고는 알 수가 없어요. По лицу и по внешности нельзя сказать, определить. 그러니까 각 나라의 특징이 있습니다. Из этого у каждой страны есть какая-то своя особенность. 또 한국 사람 특징이 있습니다. И также есть особенность черты у корейского народа. 굉장히 열심입니다. Они очень усердные, 근데 내용이 없습니다. но нет содержимости. 그게 또 문제입니다. Вот это проблема. 각 세계의 특징이 다 있습니다. Из этого у каждой страны есть своя какая-то особенность. 아마 러시아는 큰 거인이라서 아마 천체 움직이는 것 같은데 여러분이 일어나면 세계는 삽니다. И я думаю, что если вы именно встанете и будете идти, то весь этот мир встанет. 밖에는 이런 문제가 일어나고 있는데 Внешне мы видим, какие проблемы возникают. 지금 기독교회는 힘이 없다는 사실. Но христианство сейчас не имеет своих сил. 이거는 기적이죠. Это просто чудо. 말이 되는 겁니까 이게 지금? Разве так возможно? 하나님은 살아계시고 우리는 하나님의 자녀입니다. Бог, Он живой, и мы являемся Его детьми. 하나님은 분명히 살아계시고 여러분 하나님의 자녀입니다. Бог, Он живой, и вы являетесь Его детьми. 기도하면 성령이 여기서 하겠다고 약속하셨습니다. Он дал обетование, что если будете молиться, то Он ответит. 그런데 아무 힘이 없단 말이에요. Но нет ничего на самом деле.
그건 틀린 거지요. тогда это неправильно. 그래서 저는 그건 틀렸다고 생각합니다. Я думаю, что это неправильно. 저와 여러분이 기도한다면 몇 년 안에 러시아 살려내야 될 것입니다. Если я и вы молитесь, то должна Россия прийти к спасению. 저와 여러분이 기도한다면 전 세계 일군 찾아내야 될 것입니다. Если я и вы молимся, то весь этот мир должен прийти к спасению. 그것을 오늘 내일 얘기하려고 합니다. И сегодня мы с вами поговорим, также будем говорить об этом завтра. 여러분 일생의 중요한 시간 되길 바랍니다. Я желаю, чтобы в вашей жизни это было время самым благословенным и важным. 여러분이 옛날에 세계를 이 많이 움직였던 러시아가 이제 복음으로 일어서게 되길 바랍니다. И почему? Потому что Россия, которая раньше имела успех, но сейчас она должна встать через Евангелие. 저는 어릴 때 교회 다녔습니다. С раннего детства я уже ходил в церковь, 그런데 교회가 전혀 힘이 없는 것을 보았습니다. но замечал, что в церкви нет силы. 그래서 저건 아니다. И потом я подумала, что это не для меня. 제가 어릴 때부터 교회 다니면서 오랫동안 교회 생활을 했습니다. С детства уже я ходил в церковь и много лет вел верующую жизнь в церкви. 현장에 가봤습니다. Но когда я был на месте действия, 기독교인 만나봤습니다. когда я встречался с христианами, 기쁨이 있고 기도 응답이 있는 기독교인이 한 명도 없어요. не было ни одного, который бы имел ответы на молитвы и имел бы радость. 막 예수 믿으라고 말하는 사람 간혹 가다 만났습니다. Я встретился с человеком, который говорил: веруйте в Иисуса. 주로 그런 사람들은 정신이 약간 이상했습니다. Может быть, такие люди в какой-то мере немножко ненормальные. 그리고 정상적인 사람 중에서는 없었습니다. А среди нормальных людей, конечно, таких не оказывалось. 이게 지금 말이 안 되는 거예요. Вот это сейчас не так 여러분 важно. 약간만 건드려보면 역사를 납니다. Если вы хоть немного заденете человека, то будут проявляться действия. 지금 모르겠으면 내 옛날에 대학 안에 전도로 들어갔습니다. Когда я был в служении для студентов в университете, 기독 대학생 가운데 기도 응답 받고 있는 학생이 없어요. не было ни одного, который мог бы получить ответы на молитвы. 여러분 그게 말이 됩니까? Разве это возможно? 제가 학생들 집회에 갔습니다. Когда я проводил конференцию для учащихся, 학생들이 앉아 있는데 예배 드리는 모습 보니까 다 죽어가는 모습. если посмотреть на их образ, приносящий служение, было просто невозможно смотреть. 근데 얼른 보니까 한 100 몇 명 되는 것 같아요. Было около 100 человек, 그래서 내가 물어봤습니다. и я спросил, 학생들 중에서 나는 하나님 자녀 맞다 라고 확신하는 사람 손 들어보라 했습니다. я сказал, среди учащихся, которые верят, что я чадо Божье и уверены, поднимите руку. 150명 가운데 한 30명이 손 들었습니다. Среди 50 только 30 подняли руки. 그것도 자신이기 못 들고 반쯤이라 해요. Только не так уверен, а наполовину. 그것도 어떤 학생은 들다가요. А некоторые начали 들다 поднимать, 다시 슬 내리고 그래요. и потом начали опять спускать руки. 하나님의 자녀 맞는가 손 들어보라고 하는데요. 어떤 학생은 반쯤 들었다 올렸다 내렸다 막 내리고. Я сказал, если вы чадо Божье, то поднимите руки, если вы уверены. Один поднял и начал опять спускать 이렇게 한 ее. 20명이 오래 들고 있습니다. И 20 вот так держали неуверенно руки. 그런데 하도 기가 차서 정말 맞냐 그랬습니다. Я настолько был удивлен, что я стукнул по столу и сказал, действительно вы чадо Божье? 그랬더니 20명 얼른 내려버렸습니다. И тогда 20 все отпустили руки. 기가 찰 일입니다. Это просто ужасно. 누가 세계복음합니까? Кто же совершит всемирное благовестие? 세계복음화 될 것 같습니까? Кажется, что всемирное благовестие пройдет таким образом. 여러분이 밖에 나가서 사단에게 지는데 Если мы выходим, то мы имеем поражение от сатаны. 어떻게 세계복음합니까? Как мы можем нести всемирное благовестие? 사단을 이길 힘이 우리는 있단 말이에요. Но у нас есть сила для того, чтобы победить сатану. 눈에 안 보이는 불신세계를 이길 힘이 우리에게 У 있습니다. нас есть сила для того, чтобы победить злые силы, которые мы не видим своими глазами. 이 영적인 문제를 꺾을 힘이 우리에게 있습니다. У нас есть сила для того, чтобы сокрушить духовные проблемы. 지금 사람들이 방황을 다 현장 뒤집을 힘이 우리에게 있습니다. Сейчас люди блуждают на местах действия, но у нас есть сила для того, чтобы обновить эти места. 근데 기독교는 그게 없어요 지금. Но христианство сейчас утратило эту силу. 여러분 직장 안에 교인들을 못 봤습니까? Разве вы не видели верующих, которые находят на работу? 그게 문제입니다. Вот в этом проблема. 여러분들이 응답받아야 되겠습니다. Вы должны получить ответ. 그러면 뭐든지 바꿀 수 있습니다. Тогда все остальное, оно будет получаться. 도대체 이게 누구의 장난입니까? Но кто же это сможет сделать? 도대체 교인을 누가 이렇게 만들었습니까? Кто же сейчас может изменить церковь? 하나님의 장난은 아닙니다. Это не зависит от того, что Бог ли будет действовать или нет. 하나님이 여러분을 힘 다 빼고 방황하도록 만들었습니까? Бог разве совершил нас такими, которые могли только говорить на иных языках? 하나님이 우리를 실패하도록 만들었습니까? Разве Бог сотворил для того, чтобы могли иметь поражение? 아닙니다. Это не так. 러시아를 살리지 못하고 교회가 있는데 러시아에 흑암시 들어왔다. 이거는 하나님의 장난이 아닙니다. Разве это дело Божье, что в России сейчас такое поражение и наполнилось злыми силами тьмы? 이게 바로 사단의 장난이에요. Но это сейчас является все делами сатаны. 사단이 심은 불신앙의 장난이에요. И сатана, он тот, который приносит неверие. 그래서 사단의 저주가 이 땅에 지금 계속 임하고 있는 И 것이죠. проклятие сатаны находится на этой земле.
그래서 몇 가지 확신만 있으면 여러분 이깁니다. И если у нас будет несколько уверенности, то мы можем одержать победу. 오늘 여러분은 몇 가지 확신을 해보고 꼭 해야 될 일을 찾아내야 되겠습니다. Я желаю, чтобы сегодня мы могли иметь уверенность в нескольких вещах и также одержать победу. 자, 이게 누구의 장난이고는 알았습니다. Теперь мы знаем, кто это все сделал. 마태복음 16장 13절 20절입니다. От Матфея 16 глава с 13 по 20 стих. 예수님이 물으셨습니다. И Иисус спрашивает, 사람들이 나를 누구라 하냐? за кого люди почитают меня? 너희는 나를 누구라 하냐? А вы за кого почитаете меня? 그때 베드로가 대답했습니다. Петр тогда отвечает. 주는 그리스도시요. Он говорит, ты, Господь Христос. 여러분 잘 아실 것입니다. Наверняка каждый из вас хорошо знает об этом. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시오. Он говорит, ты Христос, Сын Бога Живого. 이 말이 무슨 말인지 아십니까? Что это значит? 보통 말이 아닙니다. Это не простые слова. 여러분이 가는 장소마다 이 비밀만 알면 현장 바꿔버려요. На каждом месте, куда бы вы ни пошли, если будет это тайна, будет изменение. 여러분이 정시기도 할 때마다 이 언약 붙잡아버리면 여러분 주위가 싹 다 바뀝니다. Каждый раз, когда вы молитесь в определенное время и держитесь за это обетование, то окружающие вас люди будут меняться. 여러분이 지금부터 1년 동안만 이 비밀 누리면 러시아는 바뀝니다. На протяжении 1 года, если вы будете наслаждаться этой тайной, то Россия изменится. 주는 그리스도시요 이 말은 주님께서는 약속하셨던 메시아 그분이시오. Господь Христос, это значит, что Он тот Мессия, который был по обетованию обещан людьми. 창세기 3장 15절 그분이시오. Именно Он тот, который написан в Бытие 3:15. 저주와 사단의 건설을 꺾은 창세기 3장 주인공 그분이시오. Он есть герой, тот, который решил проблему греха и проклятия Бытие 3 главы. 방주 안에 들어가면 삽니다. 바로 그분이시오. Нам нужно войти в ковчег. Именно Он является тем ковчегом. 모든 불신 허감을 새는 꺾은 그분이시오. Именно тот Он, который полностью разрушил все неверие. 하나님 만나는 길을 열어주셨습니다. Он открыл путь встречи с Богом. 그랬더니 엄청난 축복을 얘기했습니다. И Он приготовил удивительное благословение. 너는 베드로라 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 그랬습니다. Он говорит, ты Петр, и на сем камне создам церковь мою. 엄부의 권세가 늘리지 못하다. Врата ада не одолеют ее. 내가 네게 천국 열쇠를 주노라. Я дам тебе ключи Царства Небесного. 여러분 이 부분을 절대로 놓치지 마셔야 됩니다. И каждый из вас должен в этом приобрести уверенность. 자, 이거는 여러분이 잘 아는 본문입니다. Это слово, которое каждый из вас хорошо знает. 그러나 그것 가지고는 이기지 못합니다. Но не этим мы и можем одерживать победу. 제가 여기에 도착해가지고 한 몇 시간 동안 기도했습니다. И приехав сюда, я несколько часов молился. 이 러시아 전역으로 주 예수께서 그리스도의 능력으로 역사하더라. Для того, чтобы во всей этой местности России Господь действовал во имя Иисуса Христа. 주의 성령이 러시아 전역을 역사하더라. Для того, чтобы Господь Духом Святым мог бы действовать во всей России. 이 러시아 전역에 하늘 군대들 동원시켜달라. Для того, чтобы на всей России было бы движение ангелов. 이 러시아 전역에 저주의 세력을 주 예수 이름으로 꺾어달라. Что во имя Господа Иисуса силы тьмы в России могли бы разрушиться. 그러면 틀림없이 변화시기 됩니다. Тогда обязательно будут изменения. 여러분의 응답의 비밀이 나타나게 되어 있습니다. Я желаю, чтобы было бы у вас эта тайна, с которой произошли эти изменения. 여기에 대한 확신이 있으면 됩니다. Если у вас будет эта уверенность, то остальное получится. 여러분 저 확신만 있으면 언제든지 다 이길 수 있습니다. Если у вас будет в этом уверенность, то вы можете решить всякую проблему. 두 번째입니다. Во-вторых, 절대 놓치지 마셔야 됩니다. за что вы должны крепко держаться, 여러분의 신분입니다. это ваше социальное положение, 여러분의 권세입니다. это ваша власть. 이거는 항상 기억해야 돼요. Обязательно думайте постоянно и помните об этом. 이것만 쓰면 가는 곳마다 이기게 됩니다. Если у вас есть в этом уверенность, то на всяком месте вы имеете победу. 그 자리에서는 응답 안 오는 것 같아도 여러분에게는 증거 따라 일어나게 되어 있습니다. Даже если сейчас нет ответа, но будет у вас свидетельство для ответа. 그러면 여러분은 계속적인 응답이 다가오게 되어 있습니다. И будут постоянно приходить вам такие ответы. 여러분 이 부분을 절대 놓치지 마시기 바랍니다. Из этого не забывайте о вашем положении и власти. 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다. Это Бог дал власть, чтобы мы были Его чадами Божьими. 여러분 이 가족에 있으면 굉장한 문이 열려지게 됩니다. И если у вас есть это положение и власть, то откроются удивительные двери. 그래서 여러분의 신분 권세 가지고 기도하면 됩니다. Из этого используйте свое социальное положение и власть и молитесь. 지금부터 여러분 요 기도하시길 바랍니다. С сегодняшнего дня начинайте молиться. 그리스도께서 모든 문제 해결하시기 때문에 여러분은 어떤 신분인가 하면 하나님의 성령이 여러분과 함께하게 되십니다. Так как Христос решил все проблемы, ваше положение, что Дух Святой присутствует вместе с вами. 오직 성령이 너에게 마시면 너희가 권능을 받고 그랬습니다. Из этого говорится, что когда сойдет на вас Дух Святой, вы примете силу. 그래서 여러분들이 지금부터 조금씩만 기도하면 됩니다. Из этого сейчас вы должны ухватиться за это и молиться. 예수님께서 하신 말씀을
새롭게 한번 생각해 보시기 바랍니다. Давайте иначе подумаем слова, которые были сказаны Иисусом. 여러분이 만약에 하루에 한 30분만 조용한 시간에 성령의 충만함 달라 기도하면 여러분들은 모든 분야에 1등이 될 것입니다. Предположим, если мы 30 минут в тихое время молимся с вами в день, то вы увидите, какие будут происходить действия Бога. 여러분은 틀림없이 그 기도를 안 하고 있습니다. Обязательно желаю, что мы могли молиться за эту тему молитвы. 안 되는 사람 말이에요. Не будет тогда ничего невозможного. 기도 제목도 있을 필요 없습니다. Тогда уже не надо будет темы молитвы. 여러분이 하루에 한 10분씩 세 번 하든지 한 30분씩만 이 기도하세요. Попробуйте помолиться в течение дня 30 минут вот на эту тему молитвы, используя свое положение и власть. 예수님이 첫 번째 준 제목이 이 제목입니다. Это первая тема, которая дана была Иисусом. 성천하시면서 오직 성령이 너에게 마십니다. А после своего воскресения Он говорит, как только сойдет на вас Дух Святой. 여러분 여기서 좀 잘 들으셔야 되겠습니다. И в этом вы должны быть сейчас внимательны. 여러분이 만약에 하루에 한 20-30분만 시간 내가지고 성령의 충만함을 달라고 간절히 기도하실 때 여러분은 보통 사람 지혜보다 한 100배로 생깁니다. И если вы будете в день молиться по 20 или 30 минут за исполнение Святого Духа, вы увидите, какие действия будут происходить на ваших местах действия. 예수 안 믿는 사람도 한 30분에서 묵상하면요. 묵상하는 얘기에서 보통 사람 능력 한 10배로 생깁니다. Даже неверующий в Иисуса, если 20 или 30 минут он посвящает для тихой молитвы, то увидите, какие действия у него, через него происходят. 이 사람의 뇌 구조가 그렇다니까요. Это зависит от человеческого мозга и его мыслей. 근데 그는 불신자니 그런 별거 망하지만 우리가 성령의 충만함을 달라고 한 30분 기도하면 보통 사람 지혜 한 100배 생기나니까요. Конечно, неверующие, они имеют поражение, но если мы молимся за исполнение Святого Духа, вы увидите в нескольких местах, как будут открываться двери благовестию. 그 기도하면 마약도 끊을 수 있습니다. И если человек молится такой молитвой, то даже от наркотиков может освободиться. 여러분이 마약으로 시달리는 사람들은 한 1시간 정도요. 정말 성령 충만함 달라고 기도하면 마약도 끊기는 역사를 나요. Человек, который находится сейчас в наркозависимости, если вы будете день молиться за исполнение Святого Духа, эта проблема решится. 이 성령의 충만함이라는 건 굉장한 역사입니다. Исполнение Святого Духа – это очень удивительно. 성령 충만하면 하나님 충만입니다. Исполнение Святого Духа – это исполнение Бога. 근데 이 축복을 지금 거의 다 놓칩니다. И многие сейчас утратили это благословение. 여러분 틀림없이 새벽에 기도하면 기도 제목 내놓고 막 기도할 겁니다. И обязательно, когда вы молитесь, ухватитесь за эту тему молитву, за исполнение Святого Духа и молитесь. 물론 그것도 해야 됩니다. Конечно, это тоже должно быть у нас. 여러분은 성령 충만함을 받는 이 묵상에 거의 실패합니다. И многие люди сейчас имеют поражение именно в той молитве, когда в тихой молитве, когда они молятся за исполнение Святого Духа. 여러분 틀림없이 기도하면 무슨 막 제목 놓고 막 소리내고 기도하고 그럽니다. И обязательно, когда вы будете молиться за исполнение Святого Духа, то будут происходить такие действия. 아마 여기 계신 여러분이 다 안 되는데 다 해도 요거는 안 될 겁니다. Может быть, у некоторых есть других каких-то молитв успех, но исполнения Святого Духа молчаливой молитве нет. 그러면 세계 정복이 안 되게 되겠습니다. Тогда не будет у нас власти для того, чтобы владычествовать над всем этим миром. 그러면 불신자와요 비슷하게 돼 있습니다. Тогда такой человек подобен неверующему человеку. 여러분 굉장히 중요한 부분입니다. Это очень важный пункт. 근데 지금 잘 여러분이 못 알아듣는 것 같아요. Мне кажется, что сейчас вы не так хорошо понимаете это. 마가복음 1장 35절에 예수님께서 새벽 미명에 굉장히 기도하셨습니다. Если посмотреть от послания Евангелия, то есть Марка, Иисус собирает несколько и говорит им о исполнении Святого Духа. 지금까지 여러분 기도도 많이 배웠을 것입니다만은 성령 충만하라고 한 30분씩 1시간씩 기도하면은 여러분에게 여러 가지 결과가 올 것입니다. До сих пор, конечно, мы учились различным способам для молитвы, но если мы будем 30 минут даже уделять для того, чтобы исполнить Святого Духа, то будут удивительные действия. 그럼 무슨 체험 같은 게 나오면 그럼 그 체험은 될 수 안 하는 게 좋습니다. То человек, который испытал раньше, что-то испытал на себе, то это не то, что он теперь будет делать. 여러분이 이 기도하고 있을 때 막 굉장한 무슨 육신적인 결과가 나올 겁니다. 아마. И когда вы будете молиться, то увидите, какие будут результаты физической стороны. 가능하면 그거는 피하는 게 좋습니다. По возможности, лучше, чтобы не было таких испытаний. 오직 예수 그리스도 성령 충만 조금만 기도하면요, 여러분 역사를 나. Но если вы будете молиться во имя Иисуса за исполнение Святого Духа, то будет действие. 그러면 여러분의 지혜가 보통 일반 사람 한 100배로 앞서버립니다. Тогда ваша мудрость, она будет более даже в 100 крат, чем у простого человека. 그러면 세계 정복하게 돼 있습니다. И тогда вы будете владычествовать над всем этим миром. 하나님이 인간을 그렇게 창조하셨다니까요. Бог сотворил человека таким. 하나님이 불신자라도 돌 밑에 가서 정신집중을 하면 능력 생기게 돼 있습니다. Даже неверующий, который идет и камню что-то просит, будет какое-то проявление силы. 그 다음에 이제 사단이 역사하는 거죠. Будет же такое же действие, но странно, от кого оно 그래서 происходит. 우리는 성령의 충만함을 달라고 합니다. И потому нам нужно исполниться Святого Духа.
여러분 이 부분을 놓치지 마시기 바랍니다. Я желаю, чтобы в этом пункте вы могли бы не колебаться, а держаться за него. 저는 여러분과 제가 좀 1대1로 같이 있다면 기도 어떻게 하는가 알고 싶습니다. Если бы я с вами говорил индивидуально, то мне хотелось бы поговорить о молитве, как нужно молиться. 거기서 모든 게 좌우됩니다. Потому что отсюда исходит фактически все. 그리스도인데 여러분이 기도를 어떻게 합니까? Христос именно научил нас, как нам нужно молиться. 지금 한국과 세계교회는 기도를 어떤 식이냐면 신비주의 하면 기도 안 하거나 하고 있습니다. Сейчас именно Корея, даже весь этот мир находится в таком состоянии молитвы, то есть в 아니면 무슨 состоянии мистицизма. 아니 무슨 기도에 만들어 프로그램 기도하지. Или молитва является для них одной из программой. 주로 세 가지입니다. Но молитва имеет три вида. 막 바꾼 거에 대해서 막 신비주의 하거나 안 그러면 안 하거나 Они молятся, они либо вообще не молятся, либо молятся со стороны мистицизма. 안 그러면 프로그램 기도에 하거나 Либо они молятся по какой-то программе. 거기서 다 실패합니다. Вот отсюда все исходит. 여러분 진짜 한번 해보시기 바랍니다. Но действительно, попробуйте помолиться за исполнение Святого Духа. 여러분이 러시아 살고 있는 동안에 영적인 병이 없습니까? Если у вас какие-то испытания духовные на протяжении вашей жизни в России, 이거 하면 틀림없이 치유됩니다. обязательно вы должны испытать на себе действие Святого Духа. 오늘 저녁부터 한번 체험해 보세요. Сегодня вечером испытайте это действие. 이게 된 만큼 근세가 나타나는 것입니다. Насколько вы будете испытывать Святого Духа, настолько будет власть проявляться у вас. 여러분이 지금부터 권세 가지고 기도하면요, 이 러시아를 이길 수 있습니다. Если вы сейчас будете использовать власть и молиться, то вы можете поддержать 이게 отдельно 될 от 때 России. 러시아 전역에 허감세를 꺾어달라. И тогда сокрушатся все злые силы тьмы в России, используя вашу 이게 될 때 власть. 하늘의 군대를 총동원시키는 기도가 이때부터 역사에 나는 И 것입니다. тогда будет действие, когда ангелы небесные будут приходить в движение. 여러분 전 세계 제자가 살아나는 것이면 이때부터 이 기도 응답이 И 일어나는 тогда 것입니다. будет ответ на молитве, что будут происходить ученики, которые будут нести Евангелие по всему миру. 그래서 신분이 이게 굉장히 중요합니다. И потому это очень важна молитва на протяжении 10 минут. 이때부터요 천국에 가기 전에 천국의 배경이 여러분의 비밀로 역사하는 것입니다. И тогда, прежде чем вы пойдете в Царствие Божие, у вас будет уже поддержка на этой земле Царства Бога. 못 말립니다. Этому нельзя преградить. 이게 우리가 가지고 있는 기도입니다. Мы должны ухватиться за исполнение Святого Духа и молиться. 여러분이 좀 오늘 잘 깨달아야 되겠습니다. И сегодня вы должны хорошо понять это. 저는 우리 지금 세계복음하는 사람들이 많이 모이고 가고 있습니다. И сейчас очень множество людей собираются для того, чтобы нести всемирную евангелизацию. 주의 종들 가운데도 반드시 실패할 분들은 뭐냐면 말씀을 잘 못 알아들어요. И среди пасторов, даже среди служителей Божьих, есть такие, которые не понимают Слова Божьего. 그러니까 말씀을 잘 못 알아들으니까 말씀에 관심이 안 생기는 거죠. И потому, так как нет это четкого понимания, и потому нет также и реакции. 여러분 제대로 깨닫으면 오늘 저녁부터 분명히 러시아 뒤집는 역사가 지금 일어났지만은 일어나게 될 것입니다. И хотя, если вы сегодня осознаете, хотя происходили действия, но оно будет происходить постоянно. 틀림없어. 우리는 너무 필요 없는 걸, 너무 어려운 걸 많이 알고 있습니다. 중요한 걸 잘 알아야 됩니다. Мы не должны знать неважное, мы должны знать более важное. 여러분이 책도 많이 봐야 되겠습니다만은 제일 잘 알아야 될 게 뭐냐? 그리스도가 누구냐? Нужно знать также много литературы, но также нужно знать, кто такой Христос. 여러분이 러시아 살려고 하면 성경책을 많이 읽는 것도 중요하지만은 여러분의 신분과 여러분의 권세가 뭡니까? Важно для всемирного благовестия много знать Библии, но также нужно знать, что является социальным положением 이 и властью. 비밀을 빨리 갖고 있어야 됩니다. Быстрее вы должны осознать эту тайну. 그러면 걱정할 게 없는데요. Тогда незачем будут переживать за что-то. 그러니까 여러분이 지금 어디가 안 되는 걸 제가 알고 있단 말이에요. Я знаю, в чем вы именно хромаете. 주는 그리스도시여 살아계신 압니다 이미. Все знают, что Господь есть Христос. 신분과 권세를 이미 알고 있다니까요. Знают о своем положении и своей власти. 강사가 오기만 하면 얘기하는데 와 몰라요. Потому что каждый лектор, который приезжает, говорит об этом. 다락방에서만 느끼면 다 나오는데. Потому что в горнице постоянно говорится только об этом. 그런데 여러분이 하나님과 여러분 여기 안 되는 거예요. Но между и Богом, и нами нет исполнения Святого Духа. 저기서 만 가지의 실패를 당하는 거예요. Вот отсюда множество поражения. 영적인 밖의 문제는 사실적인데 여러분은 사실적이 아니기 때문에 결국은 돌아서 보면 져버린 거예요. Внешне кажется, но на самом деле, но внутренне этого нет, и потому мы имеем поражение. 러시아 교회가 아무리 많이 있어도 힘이 없는 거예요. Как бы много церквей не было в России, это все приводит к поражению. 저는 앞으로 대한민국과 전 세계 허감 세력을 막으려고 합니다. И каждый из нас должен преградить всем злым силам тьмы, так в Корее, так и во всем этом мире. 확신이 있습니다. У меня есть уверенность. 몇 년 동안에 많은 열매를 냈습니다. И через несколько лет вы увидите, сколько плодов будет принесено. 근데 러시아에 많은 사람이 올 필요 없습니다. 여러분이면 됩니다. Но в России не надо множество толп людей, важны вы. 다행스럽게 핍박이 일어나가지고 사람 구분하기가 너무 좋았습니다. И очень хорошо, что сейчас гонение, потому что много можно найти людей.
제가 옛날에는 집회 가면요, 목사님들이 전부 다 집회 신청서를 내기 때문에 집회 신청서 몇백 장 받아 누가 진짜인지 가짜인지는 모르겠어요. Из-за этого, так как я ходил на конференцию, посещал, очень многие пасторы, которые приводили других людей, я не знал, кто является истинным, а кто является подделкой. 요즘에는 뭐 진짜 가짜 구분하기가 너무 쉬운 거 있죠. А сейчас не надо спрашивать, кто настоящий, а кто не настоящий. Это очень легко 여러분이 различить. 놀라운 방법과 놀라운 자료가 필요하지 않습니다. 이것부터 빨리 돼야 됩니다. Не нужны какие-то способы, не нужны материалы, но нужно нам исполнение Святого Духа. 위기에 빠진 러시아를 어떻게 건질 것인가? Как можно избавить Россию, которая находится в кризисе? 여러분이 힘으로 해야 될 거 아닙니까? Это не получится вашими силами. 그러면 뭐에 확신 와야 되느냐? 성경 66에는 가장 핵이 되는 그리스도. Мы должны знать Христа, который является ядром всей Библии, 66 книг Библии. 그러면 성경 66 우리의 주사 구원받게 한 목적인 신분과 권세 빨리 깨달아야 됩니다. И тогда вы можете осознать, что является вашим социальным положением и властью. Это для спасения других людей. 다락방 테이프를 한 세트만 들어보면 다 나오거든요. Это все написано, также записано на кассетах, которые вы слушаете. 근데 여러분이 어디가 안 되느냐? 이게 안 되는 거예요. Но все это есть, но нет исполнения Святого Духа. 그럼 즉 말하자면 뭐냐면은 세 번째 거는 기도의 비밀과 확신을 놓친 것입니다. Это причина потому, что человек утратил тайну, также уверенность в молитве. 자, 지금부터 꼭 하셔야 됩니다. Сейчас то, что необходимо на данный момент. 여러분이 정시 무시기도 가운데 기도 중대한 제목이 이때 다 이루어져야 됩니다. Все ваши важные темы молитвы должны исполняться во время молитвы, определенное время и постоянное время молитвы. 아무 기도 제목 없이 여러분에게 성령 충만함을 달라고 기도하는 것이 정시기도 시간입니다. Это время, когда в определенное время вы молитесь за исполнение Святого Духа. 조금만 하면 여러분 응답합니다. Если даже мало вы помолились, придет ответ. 그러면 여러분 현장 가는 데마다 역사가 나게 되어 있습니다. И на всяком месте, куда вы не поведете, там будет больше действия. 이게 무시기도입니다. Это есть молитва непрерывная. 꼭 기도 한번 해보시기 바랍니다. Обязательно, я желаю, что могли в этом иметь успех. 정말입니다. Это действительно так. 제가 저와 여러분과 한지 같이 내가 기도를 한번 하고 싶어요. 이거 어떻게 기도하는가? 그게 제일 궁금합니다, 지금 제가. Я сейчас думаю над тем, как мы с вами будем вместе молиться за эти темы молитвы. 틀림없이 기도 응답받는 비밀이 있습니다. Есть тайна, через которую вы можете обязательно получить ответ. 그래서 제가 이 지금 강단을 설명하기 굉장히 어렵습니다. И потом мне очень трудно сейчас объяснить, здесь стоя на этом месте. 그래서 내가 한번 시간 나면은 우리 자녀들에게 내가 꼭 가르치려고 합니다. 기도하는 거. Если будет время, то я хочу обязательно сказать об этих тайнах. 그리고 시간 나면 우리 중요한 멤버들과 같이 내 기도 이야기를 한번 해보려고. Если останется время, то с важными работниками я особо хочу поговорить на эту тему. 그때는 강의하지 말고 앉아서 실제 기도 얘기를 좀 해봐야 돼요. И тогда не будет уже, как здесь за кафедрой, но это будет свободное время. 여러분 실제 기도 축복을 어떻게 누리고 있습니까? Как можем реально наслаждаться благословениями молитвы? 그 모든 걸 좌우합니다. Если вы имеете в этом успех, то вы будете иметь успех во всех 그래서 делах. 내가 강단에서 지금 설명할 수 있는 만큼 한번 설명해 볼게요. И потому, насколько я смогу, настолько я вам сейчас 제 같은 разъясню. 게 기도하면 기도 제목이 정해져 있습니다. Что касается меня, у меня есть темы молитвы. 그러면 제일 첫 제목이 뭐냐면은 성령의 충만함 달라고 하는 И 거예요. самая первая тема молитвы – это исполнение Святого Духа. 그 다음에 이 권세를 사용하는 기도. Следующее – это для того, чтобы я мог использовать власть. 대강님 내용을 이야기하자면 그래요. Я не говорю о содержании, я говорю только о темах 그 молитвы. 다음에 이제는 현장을 위해서 기도합니다. Следующее – это за место действия. 그 다음에 이제는 앞으로 중요한 몇 가지 일들이 있으면 그걸 기도합니다. И потом за некоторые важные дела, которые будут происходить в будущем. 그걸 간절히 하는 것이 정시기도입니다. Вот эта искренняя молитва происходит в молитве в определенное 그 время. 무시기도는 편하게 계속하는 겁니다. А постоянная непрерывная молитва – это свободное время. 근데 여러분이 굉장히 중요한 부분이 이 부분만 되지만 모든 문제 해결 다 됩니다. Самое важное, если вы имеете успех определенный и также постоянное время молитвы, то все остальное получится. 그 뒤에 우리가 무슨 특별기도 금식도 하고 차례다 그거는 그 다음에 하는 얘기입니다. И потом уже следующая особенная тема молитвы, либо с постом. 여러분이 이 기도를 하다 보면 여러분이 반드시 러시아에서 해야 될 전무후무한 내용을 하나님 주시게 되어 있습니다. Если вы будете молиться на эту тему молитвы, вы увидите, какие конкретные темы молитвы сейчас необходимы в России. 응답받은 사람이 전부 이걸 발견한 것입니다. Все люди, имеющие ответы, они определяются в этой теме молитвы. 여러분이 러시아에서 순간순간 해야 될 중대한 답을 찾아낸다면 하나님은 역사하실 것입니다. Если вы будете обнаруживать ответ сейчас необходим для России, то Бог будет действовать. 자, 러시아를 완전히 변화시키는 축복이 있어야 되겠습니다. Есть то благословение, через которое Россия полностью изменится. 그러면 여기에 뭐가 되어지느냐면 체질이 딱 되어집니다. И если вы узнаете это, то это будет вашей сущностью. 여러분이 이 기도의 비밀 누리는 것이 사실상 가장 축복이기 때문에 가장 행복해지면
И так как именно вы наслаждаетесь тайными молитвами, вы можно сказать, что это является счастьем для вас. 세계 변화가 일어나게 되어 있습니다. Будет такое Божье действие. 여러분 개인이 살 수 있는 가장 중요한 답은 지금 여기서 내야 됩니다. Ответ, с которым вы можете лично прожить, находится в этом слове. 내일 낮에는 축복받을 수밖에 없는 어마어마한 조직을 얘기해야 되겠는데 그 조직 이야기하기 전에 요거부터 돼야 됩니다. Но завтра мы с вами поговорим об той организации, через которую мы можем получить благословение. А сегодня мы с вами будем говорить только об этом. 여러분이 그리스도 비밀 아는 순간에 이미 모든 문제 끝나버린 것입니다. В тот момент, когда вы узнали тайну Христа, все проблемы фактически уже решены. 여러분이 신분과 근세만 사용하면 현장 변화시키겠는데 어디가 안 되는 거 하니까 이 부분이 사실 안 되진다 그 말이에요. И если мы наслаждаемся социальным положением и властью, то место действия будет изменено. Но этого сейчас нет. 그런데 이 기도의 성공한 사람 다 한번 보세요. 다윗. И мы можем посмотреть на человека Давида, который преуспел успех. 다윗은 열심히 일하는 것처럼 보이지만 하나님을 향해서 묵상하는 시간이 굉장히 많았습니다. Давид, кажется, усердно работал, но он очень имел много времени, когда находился вместе с Богом. 예, 보통 사람보다 제가 보기에는 한 10,000배로 뛰어난 지였어요. Мне кажется, что он непростой человек, более чем каждый из нас. 요셉 보세요. Также посмотрим на Иосифа. 여러분 잘 아는 인물만 소개하면 그렇습니다. Это те личности, которые вы хорошо знаете. 요셉이 그냥 일하는 것처럼 보이지만 이게 된 것입니다. Иосиф, может, просто он трудился, но он имел успех в этой молитве. 또 여러분 잘 아시면 다니엘 같은 인물 그렇죠. И также человек, которого мы хорошо знаем, Даниил. 여러분이 더 잘 아는 인물 바울입니다. Более всего мы знаем Павла. 틀림없이 성공합니다. Мы знаем, какой успех они имели в молитве. 여러분 제가요 전도와 기도 깨닫는데 30년 걸렸습니다. Когда я осознал о благовестии и молитве, на это потребовалось 30 минут. 전도 기도 깨닫는데 30년 걸리다니까 30년. И, то есть 30 лет потребовалось на то, чтобы я мог понять об этом. 그래서 그리스도와 기도만 바로 가르치면 제자훈련 끝나버립니다. И потому, если правильно говорить человеку о Христе, то будет обязательно движение учеников. 나머지는 전부 응답의 메시지입니다. А все остальное, это будет только ответом. 여러분 빨리 러시아에 사람 찾아내가지고 그리스도와 기도만 깨달아버리면 다 뒤집어집니다. И если вы найдете человека такого в России, который будет знать Христа и ответ, то Россия изменится. 안타깝게 이게 지금 안 깨달아진 거예요. Что жаль, сейчас этого на самом деле не 그러지만 получается. 한때 일어나다 무너진 게들은 전부 막 신비주의 막 하다 또 И 무너져. потому все сейчас люди именно впали в мистицизм. 또 어떤 사람은 기도 가다 막 지식적으로 프로그램 하다 또 무너져 버려. Или даже многие люди знают молитву как знание или как одну из программ. 어떤 사람은 자꾸 금식 기도 계속 하다 또 무너져 버리고. И многие люди падают и имеют не поражение из-за того, что молятся с постом. 물론 그것도 중요하지만 이 부분이 굉장히 중요해요. Конечно, очень важно это, но прежде всего это молитва определенная и непрерывная молитва. 이거는 평상시 기도. Это обычное время молитвы. 저는 특별한 전략으로 기도 운동에 성공하는 단체를 보지 못했습니다. Я еще не видел ни одну такую организацию, где могли бы молиться, имея такие темы молитвы, и могли бы иметь успех. 자, 오늘 마지막 얘기하기 전에 쉬운 얘기로 돌아갑시다. И прежде чем закончить, давайте с вами поговорим об одном. 지금 유럽으로 뭐가 강타인 줄 아십니까? Знаете, что сейчас проникло в Европу? 여러분 유럽에 지금 가장 강타인 게 뭔지 아시죠? Что сейчас проникло в Европу? 명상운동입니다. Это движение, значит, подобно мистицизму. 예, 이 명상운동이 지금 유럽을 강타했습니다. И сейчас это находится движение в Европе. 기독교인이 이게 지금 안 되는 거예요. И христианство сейчас также находится под движением этому движению. 여기서 진 것입니다. Вот здесь поражение, отсюда приходит поражение. 지금 여러분 한국에 대순진리교라든지 뭐 이런 뭐 정상교 이런 게 막 일어나고 있습니다. И даже в Корее очень много таких движений происходит на данный момент. 여러분 그러면은 불신자 얘기를 한번 해볼까요? Но как это относится к неверующим людям? 지구 절반을 사로잡은 석가를 아십니까? Вы знаете Будду, который держит всех людей этого мира, 6년 동안 버릇 나온 밑에서 정신운동을 한 겁니다. который 6 лет занимался этим движением, но ничего не мог достигнуть. 결국은 우상 종교를 남겼지만 굉장한 영향을 줬습니다. В конце концов, конечно, он дал большое влияние, и многие люди до сих пор поклоняются ему. 기독교인이 성령 충만이라는 걸 이해를 못했어요. Но христианство сейчас не может понять, что нужно исполнение Святого Духа. 여러분은 오늘 저녁부터 이 시간만 조금만 있으면요. 1년만 해보라니까요. Если сегодня у вас только будет на это время, попробуйте это сделать хоть 1 минуту. 이것만 되지면 무식이든 저절로 되집니다. Если вы будете исполнить Святого Духа, вы будете молиться 이게 непрерывно. 처음엔 아무것도 아닌 것 같아요. 여러분 이걸 한 몇 주나 한 주간 좀 하면요. 여러분의 굉장한 힘이 생깁니다. Если вы 1 неделю будете исполнить Святого Духа, то будет проявляться сила. 그때부터 이게 되게 돼 있습니다. Тогда все остальное будет получаться. 비로소 그때 이 유목사님이 무슨 얘기인지 그때 이러면 알아듣습니다. И тогда вы только будете осознавать, что тогда говорил пастор. 그러고 난데 성경 한번 보세요.
И тогда вы с таким именно чувством посмотрите на Библию. 그러면 성경의 시대 사로잡는 인물들이 전부 이 기도에 성공한 거예요. И вы можете увидеть, что все люди, которые преуспевали, они преуспевали в молитве и были исполнены Святого Духа. 특별 기도는 특별할 때 하는 겁니다. Особенной молитвой должны молиться при особых случаях. 산소 호흡기는 급할 때가 없는 겁니다. И даже особенной молитвой, когда в горах вы тоже можете молиться при особых случаях. 소풍 가면서 산소 호흡기 꼽아가면 되겠습니까? 그러니까 우리 기도가 평상시 기도가 되어진다는 말이죠. И эта молитва для нас должна быть обычным делом. 여러분 자신이 하나님 앞에 응답의 축복의 문이 열려지게 되길 바랍니다. Я желаю, что лично у каждого из вас было бы открыты двери благословения, ответы на молитвы. 러시아 살리는 길이 있습니다. Есть путь для того, чтобы Россия могла выжить. 이제 아주 어려운 불가능한 것에 도전하십시오. Что сейчас невозможно? 러시아 정부에서는 아무리 몸부림쳐도 이 해결을 못합니다. Как бы власти России не стремились чего сделать, но они не могут иметь успеха. 그래서 여러분들 여기 선교사님들 여러분들이 이 부분 기도하시기 바랍니다. Из-за этого миссионеры должны молиться за проблемы, которые сейчас находятся в России. 그리고 러시아 정부에서는 아무리 연구하고 노력해도 정신병, 타락, 매춘, 마약 네 가지는 해결 못합니다. И из-за этого, как бы власти России не могли бы решить проблему наркомании или психических болезней и других именно проблем, они не могут этого сделать. 말하자면 이거는 영적 문제입니다. Потому что это все является духовной проблемой. 절대 해결이 안 됩니다. И эту проблему невозможно решить ничем 근데 другим. 간단하게 해결될 수 있습니다. Но очень нужно легко это сделать. 여러분들이 할 수 있습니다. Это можете сделать сами вы. 그리고 우리 선교사님들과 여러분들은 여기에 본격적인 걸 띄시기 И 바랍니다. потом определенно вы должны стремиться к этому, как миссионеры, так и вы верующие. 우리는 여기다가 생명 심는 운동을 합니다. И там мы должны с вами на этих местах посеять жизнь. 저것만 하면 됩니다. Нужно делать только движение жизни. 창세기 3장 이전에 사단이 먼저 일을 벌렸습니다. До того, как еще сатана не появился в 3 главе, мы знаем, что он сделал. 분명히 창세기 3장 사건 때 사단은 이미 있었습니다. Мы знаем, что до 3 главы Бытия сатана уже существовал. 우리는 정확하게는 모릅니다. Мы, конечно, не знаем о нем конкретно, 그냥 성경에 단순히 그렇게 기록되어 있습니다. но Библия говорит нам об этом. 하나님 알지 못하도록 생명을 뺏어버렸습니다. Он отобрал у человека жизнь, чтобы они не знали Бога. 그래서 메시아를 보내겠다. И потому Бог решил принести сюда Мессию. 여러분 이 생명을 깨닫는 순간에 흑암 권세는 무너져 버리는 것입니다. И в тот момент, когда мы осознаем о Мессии, то есть силы тьмы, они разрушаются. 여러분이 생명 붙잡고 기도하는 순간에 흑암 세력은 다 무너져 버리는 것입니다. Если вы молитесь, ухватившись за жизнь, то все силы тьмы, они разрушаются. 근데 여러분 이걸 자꾸 놓치게 만듭니다. Но Он делал так, чтобы вы не имели бы этой жизни. 여러분 가인과 아벨 아십니까? Вы знаете Каина и Авеля? 가인이 또 놓쳐버렸어요. Каин, мы знаем, что он совершил. 여러분 창세기 6장의 노아 시대를 아십니까? Вы знаете ли Ноя, который написан в 6 главе 또 Бытия? 놓쳤어요. Он тоже упал в этом. 그러니까 하나님이 노아를 부르신 것입니다. И потому Бог призывает Ноя. 그래도 또 놓쳤어요. Но он все равно имел поражение 갈대아 시대입니다. во время Ура Халдейского. 예, 이 사단은 죽지 않기 때문에 사탄은- 계속 일 방해합니다. Он не умер, и потому он все время двигается в этом направлении. 그때 하나님이 아브라함을 부르셨습니다. Тогда Бог призывает Авраама. 그래서 생명운동이 시작되게 И 됐어요. потому с того момента началось движение жизни. 또 잊어먹었습니다. Но опять люди утратили это обетование. 애굽의 노예가 됐습니다. И они стали рабством у Египта. 이 운동하는 날 빠져나왔습니다. И тогда, когда восстанавливалось это движение жизни, 양의 피 바르고 생명운동하는 날 빠져나온 것입니다. в тот день, когда они помазали косяки дверей кровью Агнца, то они могли освободиться от рабства. 또 잊어버렸습니다. Но они опять забыли об этом. 가나안 땅 들어 또 우상숭배했습니다. Они опять поклонялись идолам, прежде чем войти в землю ханаанскую. 사사들 이렇게 세워가지고 이 운동하는 사람에게 또 하나님 힘을 주셨습니다. Были поставлены судьи, но все равно они утратили это обетование жизни. 또 잊어버렸어요. И опять потеряли это. 자꾸 잊어버립니다. И постоянно они находились в таком состоянии. 아수르 바빌론의 포로대가. Мы знаем, что они потом стали пленом у Ассуров и даже Вавилона. 하나님은 예루살렘 중심으로 이 운동하는 사람을 또 회복시켰습니다. Бог опять восстанавливает движение жизни во время Иерусалима. 나와가지고 또 잊어먹었습니다. Но они опять утрачивают это. 로마에 소국돼 버렸습니다. И они стали колонией Рима. 이 운동하는 초대교회를 부려서 또 이렇게 세운 것입니다. И это восстановление движения было у горницы, у Первоапостольской церкви. 또 잊어버렸습니다. Но они опять забыли. 중세교회입니다. Это во времена 그래서 средневековых 거기서 церквей. 생명운동하는 개혁교회를 뽑아낸 것입니다. И опять были выбраны люди, которые могли бы нести это движение жизни. 그때 러시아 전 세계로 복음운동이 막 일어났습니다. И тогда именно будет восстановление, и даже Россия и весь этот мир станет. 또 잊어버렸어요. Но опять забыли люди. 지금 또 잊어버린 것입니다. И сейчас забывают об этом. 교회는 이게 없는 것입니다.
И верующие забывают о жизни. 그래서 밖에는 흑암 세력이 막 일어납니다. И потому внешне проявляются силы тьмы. 이때 하나님이 여러분을 부르셨습니다. Но в это время призвал нас Господь. 간단합니다. Это очень легко и просто. 아들 인자에게는 생명이 있고 아들 없는 데는 생명이 없느니라. Имеющий Сына Божия имеет жизнь, не имеющий Сына Божия не имеет жизни. 여러분은 오늘 저녁에 확신 가지고 돌아가야 됩니다. И сегодня вы должны приобрести уверенность и возвратиться к себе домой. 나는 구원받았냐 못 받았냐. Не в том, получил я спасение или нет. 그 확신이 없으면 큰일 나요. Если будет в этом уверенность, то случится беда. 그 확신을 붙잡고 이 기도를 시작하는 것입니다. Более всего, у вас должна быть эта уверенность, и вы должны молиться. 어떤 사람은 물어보다 목사님 나는 구원받았습니까 못 받았습니까? Многие люди спрашивают, пастор, я получил спасение или нет? 나는 아무 체험도 없는데 왜 그렇습니까? У меня нет никаких переживаний, я не знаю и сомневаюсь в этом. 요한일서 5장 11절 13절 또 증거는 이것이니 И 1 Иоанна 5 глава с 11 по 13 стих говорится, свидетельство состоит в том, 아들이 있는 자에게는 생명이 있고 예수 그리스도가 없는 생명이 없느니라. что имеющий Сына Божия имеет жизнь, а не имеющий Иисуса Христа не имеет жизни. 오늘 여기 계신 여러분이 그리스도라는 단어가 이해되는 순간부터 И 구원받았습니다. вы, когда осознаете слово Христос, получите спасение. 그러면 오늘부터 이 기도만 하면 됩니다. И тогда вам нужно только молиться за эти темы молитвы, которые мы сегодня рассматривали. 그리스도의 비밀을 붙잡습니다. Ухватитесь за тайну Христа. 신분 가지고 건세 가지고 기도하면 됩니다. Используйте власть и положение во время молитвы. 언제 합니까? 정신무시. Когда? В определенное время и непрерывной молитве. 간단합니다. Это очень легко. 그러면 세계정복, Тогда будет всемирная евангелизация. 세상에 이걸 왜 못합니까? Тогда вы можете иметь победу над этим миром. 이단 확신이 없어 그렇지요. Почему нет победы? Потому что нет уверенности. 여러분이 하나님의 자녀입니다. Вы чадо Божье. 요한복음 5장 24절에 믿는 자는 영생을 얻었고 От Иоанна 5:24 говорится, что верующий приобрел вечную жизнь. 심판에 이르지 아니하나니 И на суд не приходит. 사망의 생명을 옮기느니라. От смерти перешел в жизнь. 여러분이 그걸 알아야 돼요. Вот в этом должны быть уверены. 그러면은 이 기도만 하면 됩니다. И тогда нужно только молиться за это. 가는 곳마다 그리스도 이름으로 Что на всяком месте вы идете во имя Христа. 뭘 말입니까? 신분과 건세를. И используете свою власть и положение. 언제 말입니까? 정신무시로. Когда? Во время определенной и непрерывной 이러면 молитвы. 세계정복. Это есть всемирное владычество. 간단한 건데. Это очень легко и просто. 혹 안 되는가? 왜 안 되는가? 진단은 욕을 갖고 하라고 말이요. Даже если не получается, но сделайте диагноз в этом плане. 안 되는 거 이러면 그리스도에 대한 확신이 없어 그런 거 아니에요? Если нет уверенности, если нет успеха, то нет уверенности во Христе. 안 되는 것은 하나님 말씀하고 영 안 맡겨서 그런 거 아니에요? Если нет успеха, это значит нет соответствия Словом Божьим. 하나님 뜻 아닌 걸 자꾸 하려고 그런 거 아니에요? Это потому, что может быть не воля Божья, а вы хотите сделать ее. 맨날 뭐이가 시기질투 싸움해서 그런 거 아니에요? Или может это является движением мистицизма или идолопоклонства. 그 요거는 병 진단하는 것이고 이것만 붙잡으면 틀림없다. Если вы ухватите свое положение и власть, то обязательно получится. 미국 갔더니 어떤 목사님 나는 목사인데 구원받은 자 맞는지 모르겠다. И когда был в Америке, пастор спрашивает, я пастор, но я не знаю, получил ли я спасение или нет. 그래, 왜요? 그러니까 내가 아무 Я 체험이 спросил, 없다. почему? 자기는 아무 체험이 없대. Он говорит, нет никаких испытаний. 내가 그 목사님 손 탁 잡고 그랬어. Я крепко взял за его за руку. 목사님 그게 정상입니다. Я сказал, это нормально. 예수 믿을 때 체험한 사람은 틀린 건 아니지만 정상은 아닙니다. Человек, который верит в Иисуса, хотя нет испытаний, это не нормально, наоборот, 여러분이 нормально. 예수님을 구주로 영접하는 순간에 아무렇지도 않은 사람 있지요. В тот момент, когда вы приняли Иисуса, может быть, ни у кого не было никаких перемен. 그 사람이 가장 정상입니다. Это человек, который имеет полноценные качества. 예수님을 구주로 영접하는 순간에 막 갑자기 눈이 따갑다. Или человек, который открыл глаза во время принятия Христа. 틀린 건 아닙니다. Это, конечно, я не скажу, что неправильно. 그는 원래 눈에 문제가 있는 사람입니다. Но это человек, который имеет проблемы с глазами. 예수님을 구주로 영접한 사람은 갑자기 배가 막 돈다. Или человек, который принял Иисуса, у него начало скрутиться живот. 틀린 건 아닙니다. Это не, я не говорю, что это неправильно. 배에 이상이 있어 그렇습니다. Но проблема в самом животе. 성경 완벽하기 때문에 이제 배를 고쳐준 거지요. Из-за этого, так как действует Дух Святой, и потому это идет круговорот в животе. 그걸 가지고 반드시 성령 충만하면 배 돈다 이렇게 말하면 안 돼요. И вы не должны говорить из-за того, что действует Дух Святой, из-за этого у меня крутится живот. 성령 충만 그리스도 영접하는 순간에 기도하는 순간에 막바로 방언 터지는 사람이 있습니다. Есть человек, который принимает Иисуса и сразу говорит иными языками. 그 사람은 반드시 영적인 문제가 있기 때문에 그렇습니다. Это человек, который имеет духовные проблемы. 하나님 그거 치유해 주려고 그래요. И Господь хочет через это исцелить его. 틀렸단 말이 아닙니다. Я не скажу, что это неправильно. 그 사람의 특수한 그겁니다. Но этот человек имеет какой-то 어떤 мере 사람은 проблемы. 예수 그리스도 구주로 영접하는 순간에 막바로 막 열이 나는 사람이 있습니다. Или есть такой человек, у которого поднимается температура, когда он принимает Иисуса. 그건 틀렸단 말이 아닙니다. Я не говорю, что это неправильно. 혈압에 문제가 있어 그래요. Это человек, который имеет проблему с давлением.
근데 막 예수 영접하는 순간에 막 그때부터 눈물이 막 계속 쏟아지는 사람이 И 있습니다. такой человек есть, который проливает слезы во время принятия Иисуса. 정상입니다. Это нормально. 원래 좀 눈물이 많은 사람입니다. Это человек, который очень хорошо плачет и любит плакать. 근데 예수님을 구주려 했는데 눈물도 한 방울 안 나고 열도 안 나는 사람이 있습니다. Но есть и люди, которые принимают Иисуса, не проливают слезы, не поднимается температура. 예수님을 구주려 했는데 아무 감동도 안 되고 아무렇지도 않은 사람이 있습니다. И есть такие люди, которые принимают Иисуса, и нет никаких чувств. 그 사람이 가장 정상입니다. Этот человек самый полноценный. 그래도 구원받습니다. И все равно получает спасение. 열내 줬다고 구원받는 건 아닙니다. Не из-за того, что поднимается температура, получает спасение. 여러분이 열내 주는 거는 여러분 몸의 문제지 구원하고는 상관없습니다. Это имеет проблему и с вашим телом, но никак и не имеет взаимосвязь с спасением. 또 예수님을 구주로 영접하는 순간 막바로 쓰러지는 사람도 있습니다. Есть такие люди, которые падают во время принятия Иисуса. 그 사람은 조금 뇌에 이상이 있어서 그렇습니다. Это человек, который имеет проблемы, например, со своим мозгом. 틀린 건 아닙니다. Это я не скажу, что это неправильно. 증거는 이것이니 그리스도가 있는 자에는 생명이 있고 그리스도는 생명이 없느니라. Но свидетельство стоит в том, что имеющий Христа имеет жизнь, не имеющий его не имеет жизни. 그러니까 여러분 자신 가지고 언약 붙잡고 지금부터 기도하라고 И 합니다. потому я хочу сказать вам, что вы могли иметь уверенность и молиться, ухватившись за обетование. 시간마다 예수 그리스도 이름으로 Во всякое время именем Иисуса молитесь. 이러면 허감sel이 벌벌 떠는 거요. Тогда силы тьмы будут трепетать пред 전 вами. 세계를 향해 신분과 권세를 Во всех обстоятельствах используйте свое социальное положение и власть. 언제 말입니까? 정시무식. Когда? Во время определенное и также постоянное. 그러면 아무것도 안 해도 돼요. 끝. Тогда может кто-то сказать, это ничего, но на этом все закончится. 가만히 있으면 응답 와요. Будете находиться в спокойствии, но придет ответ. 매일 지기다 응답 계속 와요. И будут ежедневно приходить эти 어느 ответы. 날 러시아가 뒤집히는 일이 나요. И однажды произойдет изменение России. 어느 날 여러분을 계속 반대하는 사람이 망하기 시작해요. И однажды тот, который противился, будет открывать вам все 어느 сердце. 날 여러분 복음 막는 자가 발이 묶이기 시작해요. Однажды, который препятствовал Евангелию, будет теперь принимать его. 어느 날 우리 주위에 저주의 세력이 꺾이기 И 시작해요. однажды все злые силы тьмы, которые были в окружении вас, будут сокрушаться. 틀림없습니다. Это обязательно произойдет. 나는 여러분에게 정말 여러분의 언약 붙잡고 승리하길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы могли ухватиться за это обетование и побеждать. 하나님이 이게 맞다는 증거로요. 저와 여러분에게 증거 보여줄 것입니다. Бог покажет нам свое свидетельство, потому что Он жив. 그러니까 신비주의 하는 사람은 제 앞에 와서 말을 못합니다. И потому человек, который занимается мистицизмом, ничего не может сказать мне. 나 그 사람보다 기도 많이 하는데. Я больше знаю этого человека. 내가 그 사람보다 응답 더 많이 받았는데. Я потому что больше получаю ответа, чем он. 현재 본인이 날 인정할 만큼 내가 축복받는데. Потому что он сам признает, что я получаю благословение Бога. 할 말 없는 거 아니에요. И потому нечего ему сказать. 조건주의자가 우리 보고 할 말 없습니다. И даже человек, который очень много имеет зависимость от конфессии, он тоже ничего не может сказать. 조건주의보다 우리가 열매가 훨씬 많은데. Потому что у него нет никаких свидетельств, чем у меня. 지식인이 제보고 말 못해요. У него есть знания, но не может ничего сказать против меня. 우리가 손 목사님 계십니다. 부산시에서 우리 교회 제일 부흥대인데. И даже здесь пастор Сон, он тоже ничего не может сказать против меня. 목사들 줄 세놓은 무시간 주시면 제가 그거 쓰는데요. И я не могу сказать, что я презираю этих пасторов, которые 그러니까 지식이 находятся 한 말 здесь. 없잖아요. 지식 가지고 하는 게 아니라 그 말. Это не решается знаниями, 여러분이 놀라운 증거를 갖고 있어요. но это удивительные свидетельства. 그래도 의심됩니까? Что же дальнейшее происходит? 고린도전서 12장 3절입니다. 1 Коринфянам 12 глава 3 стих. 누구든지 성령이 아니고는 그리스도를 주라 신할 수 없느니라. Там говорится, что никто не может исповедовать Иисуса Христом как только 주 через Духа 예수 Святого. 그리스도 이 말이 아무 입에서 나오는 게 아닙니다. Что не всякому дано исповедовать Иисуса Христом. 여러분 악령 들린 사람 기도 안 시기 봤습니까? Вы когда-нибудь видели, что злые силы тьмы, когда нападали на человека, и он мог бы молиться? 그 악령 들린 사람 예수 영접기 지금 불불불 못하죠. И такой человек не может молиться, потому что он страшится именем Иисуса. 땀만 나는데 예수 그리스도를 나의 구주로 영접합니다. 이 말을 못합니다. Он не может, такой человек, безновато сказать, я принимаю Иисуса своим Спасителем. 그걸 아무나 하는 게 아닙니다. Не всякому дано это. 성경은 말씀하십니다. И Библия говорит, 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니. а тем, которые приняли и уверовали во имя Его, Бог дал власть быть чадами Божьими. 그러니까 믿으라 이 말이에요. И потому нужно в это верить. 자, 이 세계 보자고 여러분 개인이 먼저 살아야 되겠습니다. Прежде всего, мы должны подумать об этих планах, которые мы с вами рассматривали. 그러면 여러분에게 어느 날 갑자기 힘이 생깁니다. И тогда вы увидите, что однажды будут изменения. 이게 안 되지만 여러분 자신에게 일어나는 갈등을 못 이겨요. Если у нас нет в этом уверенности, то мы не можем
одержать победу над своими конфликтами. 무슨 세계복음화를 합니까? 자신에게 일어나는 갈등을 못 이긴다니까요. Тогда уже не будет речи никакой всемирной евангелизации, если мы не имеем победы над своими конфликтами. 이 비밀을 가지는 사람은요, 갈등이나 정식이도 또 없어져 버립니다. Человек, который имеет победу над конфликтами, он будет иметь успех в определенное время молитвы. 문제가 어마어마하게 다가오는데 정식이도 몇 번 하고 나면 없어져 버린대. Если у него есть даже большая проблема глобальная, то он будет молиться, эта проблема решится. 여러분을 괴롭히는 사람이 있습니다. 정식이도 몇 번 하고 나면 없어져 버리는데요. Если есть человек, который тревожит вас, помолитесь, и он оставит вас в спокойствии. 그런 체험 안 해봤습니까? Вы разве не испытывали такое? 지금 한번 해봐. 여러분 중요한 문제로 기도하는데 정식이도 몇 번 하는데 없어져 버릴 겁니다. Вы наверняка пойдете домой и будете молиться, и вы увидите, что эта проблема решится. 그러면 그 기도 안 해도 될 만큼 다 역사가 나버릴 것이요. Будут тогда такие действия, которые вы не испытывали раньше до сих пор. 이 축복을 붙잡으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы было это благословение у вас. 내일 낮 밤에 정말 우리는 중요한 언약을 붙잡아야 되겠습니다. И также завтра и вечером завтра мы должны ухватиться за важное обетование. 내일 여러분이 정말 축복받는 세계 정복의 조직을 찾아내야 되겠습니다. И завтра мы с вами поговорим об той организации благословения, с которым возможно всемирное благовестие. 그리고 여러분 교회를 살려야 되겠습니다. Для того, чтобы вы могли прежде спасти свои церкви. 내일 저녁에는 우리의 미래 준비를 하고 현장 살려야 되겠습니다. И с завтрашнего дня мы с вами должны, каждый должен минимально подготовиться к этому. 하나님의 축복이 있으시길 바랍니다. Я желаю, чтобы Божье благословение было вместе с вами. 기도하겠습니다. Будем молиться. 하나님께 감사드립니다. Боже, мы благодарим Тебя. 오늘 저녁에 반드시 회복하게 하옵소서. И помоги, чтобы воля Твоя сегодня восстановилась у каждого из нас. 그리스도의 비밀 회복하게 하옵소서. Пусть восстановится тайна Христа. 신분과 건세 회복하게 하옵소서. Пусть восстановится социальное положение и власть. 기도 회복하게 하옵소서. Пусть восстановится молитва. 그래서 완전히 승리하는 증거를 보게 하옵소서. И помоги увидеть свидетельство, что мы имеем совершенную победу. 예수 그리스도 이름으로 Во имя 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘.